par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Здравствуйте, дорогая церковь! Bonjour, chère Église. Здравствуйте, наши дорогие братья и сестры! Bonjour, chers frères et sœurs. Мы рады приветствовать вас сегодня в нашей церкви. Nous sommes contents de vous saluer aujourd'hui dans notre Église. Мы приходим сюда каждое воскресенье, Nous venons ici tous les dimanches, чтобы вместе, в едином духе, ensemble d'un un esprit commun, собраться во имя Иисуса Христа, se réunir au nom de Jésus-Christ и чтобы прославить имя нашего Господа, pour glorifier le nom de notre Seigneur чтобы исцелиться, et pour être guéri, чтобы обновиться, pour être renouvelé, ободриться, pour être fortifié, ободрить друг друга. fortifier les uns et les autres. Здесь мы черпаем мир и радость Ici, nous venons, nous prenons la force, la puissance, la joie в общении с нашим Господом и в общении с друг с другом. dans la communion avec notre Seigneur et les uns et les autres. Мы знаем все, что жизнь тяжела. Nous savons tous que la vie n'est pas facile. В любое время может прийти беда. Il peut y avoir de la difficulté à tout moment. Сейчас беда пришла в нашу страну, в Украину, En ce moment, le mal est venu dans notre pays, мою страну. en Ukraine. Люди гибнут Les gens meurent без причины. sans raison. Крушится все, что строилось для счастья. Tout se détruit qui a été bâti pour la vie dans la joie. Умирают дети, Il y a des enfants qui meurent и никто не может помочь им. et personne ne peut les aider. Все страны смотрят, что творится, какое безобразие творится, Tous les pays regardent ce qui se passe impuissamment. и никто не может помочь. Et personne ne peut aider en réalité. Но нам, верующим, надо знать, Mais nous, chrétiens, nous devons savoir что наша жизнь que notre vie, – это не внешне, ce n'est pas l'extérieur. а внутри нас. C'est ce qui est à l'intérieur de nous. Вы знаете, многие верующие, с которыми я вместе ходила в церковь, мы слушали Слово Божье. Vous savez, beaucoup de chrétiens avec lesquels on partait ensemble à l'église, qu'on écoutait la parole ensemble, Мы слушали, как надо жить, как надо верить, как доверять Иисусу. nous avons entendu comment vivre, comment faire confiance à Jésus, comment vivre la vie. Но оказалось, что они не готовы встретиться с тем, что они видят. Il s'est fait qu'ils n'étaient pas prêts à rencontrer ce qu'ils traversent maintenant. Я хочу вам сказать всем, J'aimerais vous dire à nous tous, мы сюда приходим не просто увидеть друг друга, пообщаться. nous ne venons pas ici seulement pour voir les uns et les autres, pour avoir la communion. Мы приходим, чтобы строить нашу веру. Nous venons ici pour bâtir notre foi. Мы приходим, чтобы строить наше внутреннего «я». Nous venons ici pour bâtir notre moi intérieur. Потому что в этом мире нам не надо не только выжить, Parce que dans ce monde, nous n'avons pas seulement de vivre, а надо, чтобы реки живой воды текли через нас. il faudrait que les eaux puissent sortir de nous. Я приготовила вам два места Писания. J'ai préparé deux passages bibliques. Это Иоанна 6, C'est le livre de l'Évangile de Jean, 35, le chapitre 6 et le verset 35. где Иисус же сказал им: «Я есть хлеб жизни, приходящий ко мне не будет алкать, то есть не будет голодный, и верующий в меня не будет жаждать никогда». Et Jésus dit, Jésus leur dit, je suis le pain de vie. Celui qui vit en moi n'aura jamais faim, et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. О чем Иисус здесь говорит? De quoi parle Jésus ici? То есть Он есть хлеб жизни. Il est le pain de la vie. И когда мы вкушаем от Него, Его,
мы не будем голодными. Et quand nous mangeons de ce pain de lui, nous ne pourrons plus être affamés. О каком голоде Иисус здесь говорит? De quelle famine on parle ici? Это наши внутренние переживания, страдания, Ce sont nos difficultés, ce que nous traversons quotidiennement, наши нужды. nos besoins. Все мы находим в Нем. Nous trouvons tout en lui. Каждый день мы едим от Него. Он есть хлеб наш насущий. Chaque jour, nous mangeons de lui parce qu'il est notre pain quotidien. Кто верит в Него, Ceux qui croient en lui не будет жаждать. n'auraient plus soif Потому что мы пьем от Него. parce que nous buvons de lui. И следующее местописание Иоанна 4:14. Et le prochain passage, Jean 4, 14. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источники воды, текущей в жизнь вечную. Mais quiconque boira de l'eau que je lui donnerai n'aurait plus jamais soif. Mais l'eau que je lui donnerai sera en lui un puits d'eau jaillissante en vie éternelle. То есть мы видим, Nous voyons что жизнь в Иисусе Христе, то, что нам надо каждый день для жизни, для радости, для мира, это в Иисусе Христе. Nous voyons qu'en la vie dans Jésus-Christ, tout ce que nous avons besoin pour la vie, pour la joie, pour la paix, tout cela se trouve en Jésus-Christ. И как может жить верующий, не общаясь с Богом, Comment un chrétien peut vivre sans avoir la communion avec le Seigneur? не читая Библии? Ne pas lire la Bible. Как нам тогда выжить в этом мире, Comment nous allons vivre dans ce monde? когда неожиданно может упасть бомба Quand à tout moment une bombe peut tomber de façon inattendue, или прийти неожиданная страшная болезнь? ou bien une maladie peut venir à tout moment. Вы знаете многие, что мой муж погиб на войне. Nous savons tous que mon mari est mort à la guerre. Но у нас двоих была возможность выехать из страны. Nous deux, on avait la possibilité de partir de notre pays. Но он, когда молился, Et lui, quand il a prié, когда мы выезжали из Киева, он молился, et quand on partait de Kiev, on a prié. и потом он сказал: Après, il a dit, вот я чувствую, что я должен быть там. je sens que je dois être là-bas. Это человек, который получил откровение, что он должен служить людям там на передовой. Et c'est une personne qui a reçu la révélation qui doit aider les gens à la ligne de front. То есть сознательно пойти в пасть врагу, Lui-même, il est parti de son plein gré devant là où il y avait la situation. чтобы там, где такая опасность, служить людям, поддерживать их, укреплять, молиться за них. Là où c'était dangereux, aller aider les gens, prier, les fortifier. Командир его мне рассказывал после его смерти, Son commandant m'a dit après sa mort, что это был удивительный человек. c'était une personne qui était spéciale. Когда все боялись, у него был мир. Quand tout le monde avait peur, mais lui, il avait la paix. Паника, страх, ропот, безысходность. Quand les gens étaient dans la panique, ils ne savaient pas qu'est-ce qu'il fallait faire, ils avaient peur, mais lui, il est resté debout. А он подходил к каждому и ободрял его. Et lui venait voir chacun Учил. et il encourageait. Учил верить, учил доверять Богу. Il les enseignait à croire en Dieu. Вечерами он читал Библию. Les soirées, il lisait la Bible. И каждого человека свой жизненный путь предназначен свыше. Et chaque personne, le chemin de sa vie est destiné par Dieu. Моя мама вспоминает его слова. Ma mère se rappelle de ces paroles de mon mari, Он говорит: défunt mari. неважно, сколько дней мы поживем в этом мире. Il disait, c'est pas important combien d'années nous allons vivre dans ce monde.
Важно, как качественно мы проживем. L'important est comment nous allons vivre sur cette terre, de la qualité de notre vie sur cette terre. Вот поэтому мы кушаем каждый день от Него, Pourquoi nous mangeons chaque от jour Иисуса, de Jésus, чтобы реки воды живой pour que les fleuves d'eau vive лились из нас puissent se couler de nous на каждом месте, dans chaque endroit, в любой ситуации. dans n'importe quelle situation. То есть мы не только выживаем, Et nous ne sommes pas là seulement à survivre. мы не только боремся за свое здоровье, против своих там проблем, Nous ne battons pas seulement pour notre santé ou bien contre nos problèmes. а наша цель на земле Et notre objectif sur la terre, – это спасать этот мир, c'est de sauver ce monde, являть им Христа. de leur révéler Jésus-Christ. То есть мы письмом читаем им. Et nous sommes la lettre qui est lue. Вот поэтому мы здесь, Voilà pourquoi nous sommes là. чтобы сказать друг другу это, Pour dire à l'un et l'autre cela, напомнить об этом, rappeler cela, чтобы вспомнить, кто мы есть, pour se rappeler qui sommes-nous и чтобы ободрить друг друга et pour fortifier и les uns et les autres наполниться самим. et d'être remplis soi-même. Я вас призываю к молитве. Et je vous appelle de vous mettre debout, on va prier. Хочу вам сказать, что Бог любит вас, J'aimerais dire que le Seigneur vous aime, каждого из вас. chacun d'entre vous. Он отдал самого себя за каждого из нас, Il lui s'est donné pour chacun d'entre vous. чтобы верующий в Него имел жизнь, Pour ceux qui croient en lui puissent avoir и la- жизнь с избытком. qu'ils puissent voir la vie en excès. Дорогой Отец, мы благодарим Тебя за сегодняшний день, Nous te remercions pour la journée d'aujourd'hui, за эту возможность встретиться все вместе здесь, на этом pour месте. cette possibilité qu'on peut se retrouver tous ensemble ici. Мы любим нашу церковь, Nous aimons notre église, мы любим нашего пастыря. nous aimons notre pasteur. И даже если что-то не идеальное и что-то нам не все нравится, Même si des choses ne sont pas idéales, bien quelque chose qu'on n'aime pas, Ты можешь через нас сделать все хорошо. tu peux au travers de nous tout arranger. Мы просим Тебя, Nous te demandons являйся через нас своей любовью, de se révéler ton amour au travers de своим миром, nous. Ta paix, своей радостью. ta joie. Мы нуждаемся в Тебе Nous avons besoin de каждую минуту. chaque minute. И пусть реки живой воды текут через нас. Et que les eaux vives coulent par nous. Пусть Твоя любовь является каждому. Et que ton amour se révèle à chacun. И благослови сегодня каждого, кто будет слушать Слово Божье, кто будет прославлять, Et bénis chacun qui va écouter aujourd'hui la parole, qui va te glorifier. и кто будет служить в разных служениях. Et ceux qui vont servir dans différents ministères. И мы все вместе помолимся за наших детей. Et nous tous, nous allons prier pour nous. Приглашаем вас, детки. Et nous vous invitons les enfants. Здравствуйте. Привет. Дорогой Отец, спасибо Тебе за наших детей. Каждого из них Ты знаешь. Ты знаешь сердце каждого. Ты знаешь чувствование каждого. Ты знаешь, что они думают. Ты знаешь, в чем они нуждаются. Ты знаешь даже то, что родители не знают. И мы Тебя просим, восполни каждую нужду. Пусть наши детки научатся приходить к Тебе. Пусть познают Твою любовь. Пусть познают, какой Ты благ, какой Ты милостивый. Пусть защита Твоя будет над ними. Во имя Иисуса Христа. Мы их благословляем сегодня на наше служение ихнее, детское, во имя Иисуса. Еще раз приветствую всех, которые с нами онлайн. Une fois de plus, je salue ceux qui sont avec nous en ligne. Пусть Бог благословит вас там, где вы есть. Et que le Seigneur vous bénisse là où vous vous trouvez.
Какие бы ни были причины, здоровье или что-нибудь нет разницы, пусть Бог вас Que благословляет. les raisons que vous traversez en ce moment, maladie ou difficulté, que le Seigneur vous bénisse. Возможно, это тоже расстояние, вы не можете быть здесь, большое расстояние, мы также Бог вас пусть благословит. Peut-être sur une grande distance, vous pouvez être avec nous en présentiel, que le Dieu vous bénisse également. Дорогая церковь, я рад каждого из вас увидеть. Chère Église, je suis très content de voir chacun d'entre vous. Конечно, прошлое воскресенье я был здесь, Bien sûr que le dimanche passé, j'étais là. но позапрошлое воскресенье меня не было. Le dimanche d'avant, je n'étais pas là. Вот. Это не потому, что я так диван мне понравился, что я решил там на диване полежать. C'est pas parce que j'ai tellement aimé mon sofa que j'étais sur mon sofa. Дело в том, что у меня были такие короткие каникулы, у меня получились. J'avais des petites des vacances que j'ai pu avoir. И это, когда я всегда говорю о нем, иногда как-то объяснить сложно, но Quand je parle de lui, c'est parfois difficile d'expliquer. как объяснить? Comment Вот. expliquer? Потому что у меня как бы два пастора, но C'est у меня comme все si j'ai один deux пастор. pasteurs. Объясню так. Je vais expliquer. Когда я уверовал, Et quand j'ai donné ma vie au Seigneur, я ездил в Красный Луч. je partais dans la ville qu'on appelle Krasny Luch. Это Луганская область. C'est dans la région de Lugansk. Это 60 километров от Луганска. C'est 60 km de Lugansk. И я был студентом. Et j'étais étudiant. Поэтому я туда ездил по средам Et là-bas, je partais tous les mercredis и по воскресеньям. et les dimanches. То есть в среду у них было вечернее служение, это было учение. Et le mercredi, ils avaient un culte dans la soirée, c'était l'enseignement. И в воскресенье это было общее церковное Et богослужение. le dimanche, c'était le culte dominical. Поэтому я ездил в среду после занятий сразу. Я с университета сразу уходил на автобус и сразу ездил туда. Voilà pourquoi, dès que je sortais de l'université, je prenais le bus et j'allais là-bas. И я там бывал на собрании. Et j'étais là-bas au culte. И в четверг там был автобус на 6:15. Et jeudi, il y avait un bus qui revenait sur Lugansk à 6h15. И ехать это было 1,5 часа. Et pour le voyage, ça prenait 1h30. Поэтому занятие в 8:15. Et à l'université, les cours commençaient à 8h15. Поэтому я успевал Voilà pourquoi j'arrivais à приезжать temps, сразу и прямо где автобус останавливается, там прямо университет. là où l'arrêt de bus, et à côté, c'était directement То есть l'université. не вокзал, я приезжал на вокзал, с вокзала еще брал автобус до университета, до общежития, но там, где вот был остановка, там как раз университет был. C'est-à-dire quand le bus arrivait à sa station de bus, je prenais encore un autre bus qui m'amenait, et l'arrêt du bus qui m'amenait dans la ville, c'était carrément à l'université. Поэтому я успевал. Et voilà pourquoi j'avais tout le temps de... А к воскресенью я ездил не в воскресенье на собрание, Le dimanche, je ne partais pas dimanche. я ездил всегда в пятницу после учебы сразу. Et je partais toujours vendredi après les cours à l'université, je partais à Krasnodar. Поэтому я там оставался, я ночевал там в пятницу, Et je dormais là-bas le в vendredi. субботу я там оставался, Le samedi, j'étais là-bas. там было молодежное собрание по субботам, Il y avait le culte des jeunes les samedis. в воскресенье, конечно, на собрание, Le dimanche, j'étais au и culte потом de возвращался в понедельник. Вот так у меня было. Et je revenais. Вот мое расписание. Et voici quel était mon emploi du temps. И когда я туда ездил, Et quand je partais là-bas, там были служители уже в церкви. là-bas, il y avait déjà des serviteurs à l'église. И один из них, Un de ces serviteurs, это Александр Данилевский, c'est Alexandre Danilevski. он был служителем. Il était serviteur А là-bas. пасторами церкви там, Et les pasteurs de l'église locale, это был là-bas, Михаил Скуматов и Людмила Скуматова. c'était Mikhail Skumatov et Ludmila Skumatov. И спустя некоторого времени, Après un certain temps, помолившись, après avoir prié, Бог показал им, что нужно начинать церковь в Луганске именно, в областном Dieu leur городе. a montré qu'il fallait maintenant commencer une église dans la ville de Lugansk. Поэтому они отправили в Луганск как миссионера Voilà pourquoi ils ont envoyé à Lugansk comme missionnaire служителя, который был в церкви, le serviteur qui était déjà dans l'église locale, Александр Данилевский, Alexandre и Danilevski, его жена Антонина. et sa femme Они Antonina. отправили их в Луганск, Il les a envoyés à Lugansk начинать там церковь. de commencer une église là-bas. И там
taka kia uje bui Luganchane nam. Et comme j'étais déjà quelqu'un qui habitait à Lugansk, Poeta mnibu la simistre yezit. il n'y avait plus une raison pour moi de partir à Krasnodar. Poeta mu yasa asasa ipa magal uje va no asnavani cercle Lugansk. Voilà pourquoi je suis demeuré avec ceux qui sont venus comme missionnaires pour commencer une nouvelle église à Lugansk. Poeta ya kapi Pierre Vichu la vie tam. Ça veut dire que j'étais comme la première personne. Mu ya je pas mu clearly affiche tabu la décabre message. Il n'y avait pas encore la fiche, je me rappelle, c'était en décembre. Etani si chas когда zanti idios no zakaz vesti raspiciate eskara sho tambula shibir imete pech no raspiciate na tambula takisumu itam toka 20 vetas tam sini i krasni abuji tam ili chorni все басом на dabeli bumaga. Pour faire les affiches c'est facile, mais en ce temps-là c'était beaucoup plus difficile. Affiche buili ni katoli daje rukami pisali prosta. Il y a d'autres affiches qu'on écrivait avec la main. Clé ni buila mutam varili clé muko itam. Il y avait pas no même, chutam varili. La If you know, kadiri pagoro do clearly te affiche na Starbucks na Stanovka et toute la nuit, on partait dans la ville pour coller ces affiches partout. Il y a de support pomme, na stoka buila holod na. Je me rappelle, il faisait tellement froid. Что эти банки, какой-то момент я уже не буду, мужи банки держали так, то есть уже после руки уже не могли, пальцы не могли уже, и куртка в клею в это, все очень холодно. Il se faisait tellement froid qu'on ne peut plus tenir là où on mettait la colle, on les mettait juste comme ça, et tous les habits étaient avec la colle. И со своим пастором, то есть Александр Данилевский, мы жили в общежитии, он жил в общежитии у меня, пока мы там это все делали, он у меня в комнате жил. Et pendant que nous faisons tout cela, le pasteur habitait avec moi là où j'étais. Мы вернулись, Nous sommes revenus. я до сих пор помню, Je me rappelle encore. я лег спать так, Je me suis endormi comme ça. как был одет. Comme j'étais habillé, Я просто только обувь снял, j'ai juste enlevé les я помню chaussures. джинсы были, куртка в клею, она затвердилась, руки замерз. Я пришел, вот так и лег, то есть руки так вверх. Je suis revenu de là où on mettait et j'ai dormi avec tous les habits que j'avais. J'ai juste enlevé les chaussures. Таким образом, De cette façon, в Луганске началась церковь Слова Жизни. on a commencé l'église Parole de Vie à Montréal, А Луганск. à Lugansk. И Et моим пастором стал теперь пастор. Александр Данилевский. est devenu maintenant Alexandre Danilevski. Поэтому получается так, что Voilà pourquoi Александр Данилевский, он мой пастор, Alexandre Danilevski c'est mon pasteur. но также у меня с ним тоже есть пастор. Et moi et lui, nous avons également le pasteur, un autre pasteur, Скуматов Михаил. qui est le pasteur Skumatov Mikhail. И в то же самое время, когда я был в Красном Луче, En ce même temps, quand j'étais à Krasnoluch, туда ездил, quand je partais là-bas, молодежный пастор, le pasteur de la jeunesse, это был Павел Кузнецов. c'était pasteur Pavel Kuznetsov. То есть он пастор был, рукоположен, молодежный C'était пастор. un pasteur qui était qu'on avait mis. Со временем он стал пастором Слова Жизни в Киеве. Avec le temps, il est devenu le pasteur de Slova Жизни à Kiev. Почему такой прелюдий, такой длинный? Pourquoi je prends tout cette Чтобы теперь explication? объяснить. Et c'est pour expliquer. Я, когда в воскресенье меня не было, Et quand le dimanche, je n'étais pas là, у меня были, как скажу, у меня были каникулы, comme je vous ai dit que j'avais les vacances en ce moment, потому я полетел в Америку, et j'ai pris l'avion, je suis parti en Amérique. там живут Скуматовы, Et là-bas habite le pasteur Skumatov. штат Вашингтон, Il est dans l'état de Washington. да, город Спокен, La Спокен. ville Spokane. Это рядом с Сиэтл, то есть côté de 5 часов от Сиэтла, это второй город в этом штате. Et c'est la deuxième plus grande ville dans cet état. Получается так, что Il s'est fait que Александр Данилевский, они туда тоже уехали давно, Alexandre Danilevski, ils sont également partis s'installer là-bas. и Павел Кузнецов где-то 2 недели как приехал. Et pasteur Kuznetsov, ça faisait 2 semaines que lui aussi il est venu là-bas. И получается так, что мы все собрались. Il s'est fait que nous tous, on s'est réunis. Михаил, пастор Михаил, он праздновал 70 лет. Et le pasteur Michael, il fêtait ses 70 ans d'anniversaire. Поэтому и мы были, и еще другие верующие с нашей церкви, или с Луганской церкви, или с Красного Луча, которые живут в Америке рядом, они поприезжали, кто там вблизи, поприезжали многие. Et tous les autres personnes qui fréquentaient nos églises, que ce soit Lugansk, que ce soit Krasnoluch, tous ceux qui étaient là-bas dans les alentours, tous ils sont venus, on s'est retrouvés là-bas. Вот так получается, что у нас было хорошее время. Et voilà, ça s'est passé en un très bon temps. Поэтому я там был среди моих 3
Sestri mai trok pastorov. Et voilà pourquoi je peux dire que j'étais là-bas parmi mes 3 pasteurs. Pastor Mikhail Skumatov, Le pasteur principal qui était le pasteur. pastor Alexandre Danilevski Le pasteur Alexandre и Danilevski pastor Pavel Kuznetsov. et le pasteur Pavel Kuznetsov. Это было очень хорошее время. C'était un très bon temps. И в воскресенье, Et le dimanche, так как пастор Михаил Скуматов в Спокене, он там тоже ходит в церковь et теперь. comme le pasteur Skumatov dans la ville de Spokane, lui aussi, il va dans une église qui est là-bas, locale. Он не пастор основной, Il n'est pas le pasteur principal là-bas. но он в совете или в братстве. Есть такое братство, он в совете Là-bas, il церкви. est dans le conseil de l'église. Он также проповедует. Et il prêche aussi. Он также là-bas. один из проповедников. C'est aussi un de ceux qui prêchent. Поэтому это воскресенье нам дали служение Voilà полностью. pourquoi ce dimanche-là, on nous a donné complètement de conduire le culte. Поэтому пастор Михаил Скуматов, он открывал собрание. Voilà pourquoi le pasteur Michael, c'est lui qui a fait l'ouverture du culte. И потом пастор Павел Кузнецов начал служить. Après, le pasteur Kuznetsov a commencé à Потом servir. я послужил. Après, moi, j'ai servi. И потом пастор Александр Данилевский завершил. Et après, c'est le pasteur Daniel qui a clôturé. И в конце основной пастор церкви вышел и закончил и молитвами, и все мы закончили Et à la собрание. fin, le pasteur menant de cette église locale est sorti et c'est lui qui a tout clôturé. Время было хорошее, прекрасное. C'était un bon temps. Поэтому служение было хорошее также. Voilà pourquoi le culte était bon également. Поэтому я был на собрании. Voilà pourquoi j'étais au culte. Амин. Amen. Амин. Amen. Я честно до сих пор не помню, когда какое-то воскресенье я не был в собрании. Сколько я верующий, я не помню такой день. Je ne me rappelle pas, depuis que je suis devenu chrétien, que j'ai manqué le culte un dimanche. Даже когда я не в городе. Même quand je suis Даже на каникулы. Я не помню такое воскресенье после même собрания. quand je suis en vacances, je me rappelle pas que je suis pas. Даже когда где мы были, там ездили там во Франции, все мы искали церковь в воскресенье, утром мы на богослужении были Même, всегда. partout, même quand on est parti en France, on cherchait toute une église et le dimanche matin, on partait à l'église. Ладно, но это не к осуждению, это просто говорю, ну, это как бы делюсь, ну, Je с вами просто partage, делюсь. je partage avec vous. Ну, конечно, бывают разные ситуации, что тебе нужно быть дома, там какая-то ситуация, это, ну, по-разному бывает. Bien sûr qu'il arrive différentes situations que tu as besoin de rester à la maison, que tu peux pas être au culte. Слава Богу. Поэтому оттуда я там был 3 дня, Et потом là-bas, j'étais 3 jours là-bas. Et потом был тоже в Ванкувере, après, je suis parti à Vancouver de là-bas. там побыл тоже 3 дня, там 2,5, так скажем. Et j'ai été 2 jours et demi là-bas. Там тоже живут, они сюда когда-то приезжали, семья, Il y a une famille qui était déjà Александр venue и ici. Елена, они были здесь когда-то у нас в гостях, Ils étaient chez nous ici en visite. и теперь я у них был в гостях. Et maintenant, c'est moi qui étais parti chez eux en visite. Но там я не был в церкви, это были будние дни. Et là-bas, je n'étais pas à l'église parce que c'était un jour ordinaire. Вот так, поэтому таким образом вы могли заметить мое отсутствие. Voilà pourquoi vous avez remarqué le dimanche d'avant, j'étais absent ici. Отсутствие здесь, в нашей поместной церкви. Ici, dans notre église locale. Но все равно в духе мы были вместе. Mais en esprit, nous étions ensemble. Когда я был там, все равно я успел послушать собрание, когда наш служитель церкви, брат Ролан, он делился словом, я слушал. Et quand j'étais là-bas, j'ai eu quand même la possibilité de suivre le culte qui passait en ligne parce qu'il y a notre serviteur, le frère Roland, qui avait apporté la parole. Так что слава Богу. Et gloire à Dieu. Слава Богу! Gloire à Dieu. Поэтому я рад всегда, знаете, быть в Доме Божьем, вас видеть. Et je suis toujours content d'être dans la maison de l'Éternel et de vous voir également. И те, которые онлайн, также вас приветствую. Et ceux qui sont également en ligne, je vous salue Именем Иисуса Христа. au nom de notre Seigneur И Jésus. благостью и благодатью Божьей. Avec la grâce et la bonté de Dieu. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, поделюсь словом. je vais partager la parole avec vous. Название темы. Le thème de ma prédication, Они победили его. ils l'ont vécu. Они победили его. Ils l'ont vécu. Vaincre. Ouais, vaincu. Такая тема Un thème интересная. qui est intéressant. Я читаю основной стих. Je vais lire le passage de base. Откровение 19 глава, Le livre de Révélation, le chapitre 12, стих 11. le verset 13.
11 stih. Ani pobedili jego krov'u angca i slovom свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти. Et eux l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Ils n'ont pas aimé leur vie, même jusqu'à la mort. Если, возможно, вы помните, возможно, нет, недавно я тут делился словом, Si vous vous rappelez, peut-être vous vous rappelez, il n'y a pas longtemps que j'ai partagé la parole ici. и название было «Возвещу, что сотворил он для души моей». Le thème était « Je vais élever ce qu'il a fait pour mon cœur ». И говоря в этой проповеди, Parlons dans cette prédication. я именно этот стих также взял. J'ai pris également ce passage biblique. Но тогда я обратил наше внимание, En ce moment, j'ai attiré notre attention. они победили его с кровью Агнца и словом свидетельства своего. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Итак, Et voilà. здесь тогда я говорил En ce moment, j'ai parlé de... о свидетельстве. J'ai mis l'accent sur le témoignage. Я говорю о том, что то, что здесь указано как свидетельство, Et j'ai expliqué que ce qui a été expliqué ici comme témoignage идет намного дальше, чем личное свидетельство о том, как Бог меня благословил или как Бог помог мне. il va plus loin comme le témoignage personnel, comment Dieu m'a béni ou bien Dieu m'a aidé. Потому что когда мы слышим часто слово свидетельство, Parce que quand nous entendons souvent le mot témoignage, мы с вами, vous et moi, первая мысль, la première idée qui nous это traverse то, la tête, что Бог сделал мне. c'est ce que Dieu m'a fait. Или кто-то мне сделал. Ou bien il y a quelqu'un qui m'a fait quelque chose. Но когда мы читаем этот стих, Et quand nous lisons ce verset, что они победили кровью Агнца qui ont vaincu par le sang de l'agneau и словом свидетельства, et la parole de leur тут témoignage, речь о том, ici on parle de... не просто о том, что Бог тебе или мне что-то дал. C'est pas juste du fait que Dieu t'a donné ou m'a donné quelque chose. Тут, когда говорят именно о свидетельстве, Ici, quand on parle du témoignage, речь о том, on parle de... о нашей стойкости в нашем исповедании Христа. Et de notre manière de rester ferme dans le témoignage que nous donnons pour Jésus-Christ. Тут слово здесь, которое переведено как свидетельство, Ici, le mot qui est utilisé comme témoignage, это слово «мартириос». c'est le mot qu'on appelle martyros. Это как мученик. Ça veut dire martyr. То есть люди, которые были готовы даже умереть Ce за sont Христа. des gens qui étaient prêts à mourir pour Jésus-Christ. То есть они победили через тем, что они остались непоколебимыми даже перед глазами смерти. Et ce sont des gens qui ont eu ce témoignage, qui ont vaincu parce que même devant la mort, ils sont demeurés fermes dans leur foi. Как написано даже послание к евреям, что некоторые даже умирали, Et pas comme c'est écrit dans le livre d'Hébreux que d'autres испытали пытки, qui essayaient были умерщвлены. et ils ont été tués. Они умирали не за собственные болезни, потому что они их убивали, так скажем, побольше. Ils n'étaient pas décidés par rapport à leur maladie. Но они победили Mais ils ont именно в смысле того, Et l'idée est que что они остались верными, они не предали, как говорят, свою веру. То есть они не отреклись от Христа. qu'ils sont demeurés, qu'ils ont eu la victoire parce qu'ils sont demeurés fermes. Ils n'ont pas refusé ou bien devant la mort, ils n'ont pas refusé leur témoignage, leur foi. Это настолько важно, дорогие. C'est très important, chers Мы живем в таком мире, Nous vivons dans ce monde где есть столько всего, et là il y a beaucoup de столько choses, соблазнов, столько всего. beaucoup de tentations. Насколько важно, чтобы мы остались с тобой твердыми. Il est très important que nous demeurons fermes avec toi. Быть твердым не означает проповедовать, Être ferme ne veut pas dire prêcher. не означает петь. Ça ne veut pas dire chanter. Не это быть твердым. C'est pas cela avec Быть твердым – это ты лично внутри себя, какой у тебя стержень есть, стержень веры. Être ferme, ça veut dire que toi-même à l'intérieur, quelle est ta motivation
fonction de la foi qui te tient debout. Как ты сам по отношению к своей вере. Comment toi-même par rapport à ta foi. Потому что очень часто нам кажется, что кто проповедует, то он и верующий. Или кто поет, наверное, у них большая вера. Это нет. Parfois, nous avons l'impression que celui qui prêche ou bien celui qui est en train de chanter, il a plus de foi. Понятно, что есть вопрос призвания. Oui, c'est sûr qu'il y a la question de l'appel de Dieu. Но Mais послушайте, écoute-moi, перед обстоятельствами, devant les circonstances, перед ситуациями, devant les situations, мы можем отречься от веры. nous pouvons refuter notre foi. Тогда мы не победители. En ce moment, nous sommes Они vainqueurs. побеждали здесь. Ils ont vaincu ici. Они побеждали Ils ont vaincu кровью Агнца, par le sang но также тем же словом свидетельства et par своего. la parole de leur То есть témoignage. словом, когда они говорили, La parole quand ils parlaient, что нет, мы не отрекемся. que nous n'allons pas refuser. Делайте что хотите. Faites tout ce que vous Я voulez. люблю Иисуса, я буду за Ним следовать. Je serai toujours. je Это le мой suis. Бог. C'est mon Dieu. Он мой Спаситель. C'est lui mon Мне Sauveur. все равно, что ты думаешь обо Peu мне. importe ce que tu Мне penses все равно, как ты относишься ко мне. Peu importe Это моя вера. C'est ma foi. Это моя вера. C'est ma foi. Христос умирал за меня. Jésus-Christ est mort. Он живет внутри меня. Il vit И я не готов от него отрекись ради каких-то нет. Je ne suis Я pas буду за ним arrêté. идти. Je veux Я marcher. буду следовать. Je vais le И suivre. современный мир говорит нам, Et le monde moderne nous dit, это не только то, что мы читаем, c'est parce que nous lisons что в наши времена que dans nos temps, есть также люди, которые погибают il y a des gens qui sont tués ради веры, à cause de leur foi. потому что они не отреклись. Parce qu'ils n'ont pas refuté leur Очень foi. часто это просто в Нигерии, в Индии и так далее. Нигерия, Там, где особенно, когда есть конфронтация с другими, так скажем, течениями религиозными и так далее, и так далее. Quand il y a des confrontations Чтобы не avec называть d'autres здесь, чтобы не courants, искать... religieux, je ne veux pas citer. Есть такие религиозные группы, которые никого не терпят. Et il y a des groupes religieux qui ne veulent pas. Прямо сейчас выводят. On les fait sortir. Если ты не отрекешься, Et si tu ne refuses pas Jésus, ты не принимаешь нашу веру. Нет, только скажи, что все, я отрекаюсь. Нам только это, только скажи, я отрекаюсь, все, мы тебя оставляем. tu n'as pas besoin de prendre notre religion. Tu as juste besoin de dire que je refuse Jésus, mais je refuse ma foi en Jésus. И люди стоят, на них смотрят. Les gens sont debout, les regardent. Нет. Ils disent non, je ne peux pas. Делайте то, что хотите делать. Faites ce que vous voulez faire. Я остаюсь. Je demeure ferme dans ma Он foi. мой спаситель. Il est mon sauveur. Я не предам его. Et je ne vais jamais le trahir. И даже некоторые погибают. Il y a même d'autres qui décèdent. То есть их просто убивают прямо там. C'est-à-dire qu'on les tuait justement là-bas. В Индии сколько там домов, сколько церквей просто как сжигают, да? Поджигают. En Inde, combien d'églises, combien de maisons? В Алжире. En Algérie. И так далее. Et dans Сколько людей погибают. combien de personnes meurent? Наша сестра, она была в Алжире, она жила долгое время в Алжире, какое-то Notre время. sœur ici, elle a vécu pendant longtemps en Algérie. Ее муж уже крестьянин. Son mari, c'est aussi un chrétien. Послушайте, Écoutez, там это не шутка. là-bas, c'est pas la blague. Если ты крестьянин, знай об этом, ты крестьянин, значит. Si tu es chrétien, ça dit que tu es chrétien. Вот, они победили Ils ont, словом свидетельства своего. par leur témoignage, То есть свидетельство в том, le что témoignage вот я que moi, остаюсь с ним. je demeure avec lui. Словно слова апостола Петра. Comme les paroles de l'apôtre Pierre. Куда пойдем мы от тебя? Où irons-nous de toi? Но если я отрекусь, и дальше что, куда? Si on te refuse, on ira où? Как важно, дорогие, Il est très important чтобы мы также с вами побеждали. que vous et moi nous ayons la victoire. Возможно, мы не стоим там прямо перед дулем пистолета. Peut-être que nous ne sommes pas devant un pistolet poigné à notre tête. Нет. Non, Ну, мы можем стоять перед другими ситуациями, nous pouvons être devant d'autres situations, перед другими обстоятельствами. d'autres circonstances. Насколько мы À tel point que nous, говорим нет, nous disons non, мы остаемся. nous demeurons fidèles. Я à notre foi. остаюсь. Je ne vais pas me rendre. Иисус мой Господь. Jésus-Christ est mon sauveur. Нет, Non, я остаюсь je верным. demeure fidèle. Я остаюсь верной. Je Я demeure, остаюсь верным Богу моему. demeure fidèle à Dieu. Как важно, чтобы мы так, с вами также побеждали. Il est tellement important que vous et moi nous avons la victoire. Аминь. Amen. Они победили Его. Ils ont eu la victoire. Они победили Его. Ils l'ont vaincu. Когда мы читаем это, Quand nous lisons cela, даже само предложение, juste сама фраза, la phrase elle-même, они победили Его. ils l'ont vaincu. Оно нас наталкивает на мысль, что идет какое-то сражение. Et cela nous amène à penser qu'il y a un combat qui se mène. Они победили Его. Ils ont eu la victoire.
no sova pabieda Ici, le mot victoire, pabedili ils ont vaincu. interesna Intéressant. ani pabedili yevo Ils l'ont vaincu. ani kutota kiye Il, c'est qui? iyevo kutota koyo Lui, c'est qui? ani yani mnushka skazala Il, je dis tout à l'heure, jota ludi ce sont les verushe les chrétiens katolinis dalis qui ne se sont pas rendus. irikashetam eta versa muislami katolika que j'ai prignali Isusa Krista gospel ispasitilem Et parallèlement, on peut dire que c'est vous et moi qui avons reçu le Seigneur Jésus-Christ comme notre sauveur. muita que j'ai vraiment savремeni imina ani Nous sommes également les îles modernes. ayevo etakuto Lui, c'est qui? kala mo chitema etu glavu Et quand on lit mimoja mpanimat akom rechi dot de zies qui on parle, na pisa na sto na nie biblia vaina il est écrit qu'il y avait Et à cette un moustique. combat, le verset 7, il y avait le combat au ciel. Michael i angelevo vaivali protiv dracona Michael et ses anges combattaient contre le dragon. i draconi angelevo vaivali protiv nich Et le dragon combattait et ses anges. i pato manibulis broshene Il ne fut pas plus fort, ils ont été trouvés et drevnis mei on les a laissés, on les a chassés. pasusete ani etati etaya eta no drevni verushino eta che cristiani tavo vremeni Il, c'est toi et moi, c'est lui, c'est les chrétiens de ce temps-là. ani pabedili Ils l'ont vaincu. pabedili yevo Ils l'ont vaincu. yevo kavo Lui, c'est qui? dracon Le dragon. diavol padrugomo Le diable, en d'autres mots, toji same iminavane c'est la même nomination. biblia dax nazvat yevo klevetnikomo La Bible l'appelle encore ceux qui rapportent les mensonges klevetnik qui rapporte les mensonges celui qui rapporte le mensonge. les jetsomo Le menteur itakje presled batilem dush nashich et le persécuteur de nos âmes. tes muznaim kutoko ani Et nous savons c'est qui il, muznaim kutoko on nous savons c'est qui il. imimoje vidis to straje de preskadila na zemle na niebe na niebe Le combat a commencé d'abord au ciel patosha Michaeli angelevo vaivali parce que Michael et ses anges l'ont combattu. patom na zemle Après sur la terre. gdzie satana pressé le genou Et là où Satan était à la poursuite de la femme. eta stik 13 Et c'est le verset 13. когда же дракон увидел что неизвержен на землю начал преследовать жену Et quand le dragon vit qu'ils avaient été précipités sur la terre, il persécutait la femme. ну жену тут перевод такой ну женщину так Ici, проще было la femme, который олицетворяет как бы церковь qui est à образ l'image de l'église. а церковь это ты и я L'église, c'est toi et moi. но также то есть мы видим что сражение на небе Nous voyons que le combat était au ciel на земле et sur la terre. но также теперь сражение происходит также в наших сердцах в наших умах Et maintenant, le combat est également dans nos cœurs et dans nos pensées. Амен в наших мыслях Dans nos pensées. происходит сражение. Il y a des combats. Я до сих пор помню такая известная книга «Разум, поле, сражение» Джойс Майер. Je me rappelle le livre de Joyce Meyer qui dit que le combat c'est au niveau de la pensée. Разум – это поле сражения. La pensée c'est le champ du combat. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous dit Ефесянам 6 глава, l'Éphésiens что мы не воюем против крови и плоти. et que nous ne combattons pas contre le sang. То есть наше сражение, Et notre combat мы не против людей. c'est pas contre les. Человек никогда не твой враг. La personne n'est jamais ton ennemi. Потому что он тоже сотворен по образу и подобию Божьего. Parce qu'il a été également créé à l'image de Dieu. Амен. Amen. Итак, сражение на небе, на земле и в сердцах верующих. Le combat au ciel, sur la terre et dans les cœurs des chrétiens. Они победили его. Ils l'ont vaincu. Это не борьба за власть. C'est pas le combat du pouvoir. Нет. Non. Это борьба за твою душу, за мою душу. C'est le combat de ton âme et de mon âme. Это борьба за то, чтобы ты потерял свидетельство твоего. Et le combat pour que tu puisses perdre ton témoignage. Имеется в виду, Ça veut dire отрекся. de refuter. Чему ты мог
perestat. Et que tu puisses arrêter. Tiskazal niet. Que tu dises non, non. Sio skolka można. Combien de encore je peux encore. Skolka można prasit malica nie paluchat. Combien de fois je peux encore prier ne Skolka pas można recevoir verit une réponse. i ni wciwo nie widzieć. Et rien voir. Posłuchajcie. Écoutez-moi. Po существу по-настоящему, En réalité, я не против получения ответа. Да и аминь. Мы верующие, мы должны получать ответ от Бога. je ne suis pas contre de recevoir la réponse de la part de Dieu, c'est oui et amen. А если вдруг ты ответ не получишь, допустим, ответ не приходит, теперь что? Ответ перестать Богу служить или любить, потому что нет ответа. Et si tu n'as pas reçu de réponse, ça dit quoi? Tu arrêtes maintenant de croire en Dieu ou quoi? Что за христианство? Это чисто выгодно, как называется? Есть такое слово на русском. Когда разве выгода? Корыстный или меркантильный, или как? Et quel est ce christianisme? C'est seulement quand il y a un bénéfice ou quoi? Вот сейчас христианство. Я молюсь об этом, у меня нету все, я перестал. Et voilà, je prie. Si Бога je ne нет. reçois pas, c'est bon, je laisse. А твое дыхание ты кому должен? À qui tu dois ton souffle de vie? Это самый большой дар, который Бог тебе дал, жизнь. C'est le grand don que Dieu t'a donné, la vie. Конечно, жизнь вечную, когда Bien ты sûr, la каешься. vie éternelle. Поэтому очень важно, дорогие, Voilà pourquoi c'est important, bien aimé, очень важно понимать, что это сражение есть. de comprendre que ce combat Но теперь он происходит внутри. se passe à l'intérieur. Да, Oui, они победили. ils l'ont vaincu. Они победили. Ils l'ont vaincu. Они победили. Но интересно, мне интересный вопрос у меня к Une вам. question intéressante à vous. Очень странно, мы читаем, C'est bizarre, nous lisons. и когда готовится к этой теме, Et quand je préparais ce thème, у меня как-то пошло, оно вообще в другое направление. c'est parti dans une autre direction. Потом, когда я начал раздумывать, Et quand j'ai commencé à направление поменялось. la direction, Потом я думаю, стоп, они победили. ils ont vaincu Кровью ангста. par le sang de l'anneau. Но мы сами поем, Et nous chantons что Иисус победитель. que Jésus, Что Иисус победил дьявола. C'est lui qui В a конце vaincu концов, le кто победил? en réalité, qui a vaincu? Иисус победил или они победили? Et c'est Jésus qui a vaincu, mais c'est ils qui ont vaincu. Кто победил? Qui a vaincu? Иисус Jésus? или же они победили? Ou bien c'est ils? Ну, пастор, о чем ты говоришь? Это же написано в Библии, они победили. De toi, quoi tu parles? C'est que dans la Bible, ils l'ont vaincu. Да, согласен. Oui, je suis Написано об d'accord. этом. Il est И нужно écrit. понимать глубоко, что там есть. En profondeur, qu'est-ce qu'il y a là-bas? На первый взгляд можно сказать об этом, Et quand on regarde, on peut dire ça. что именно верующие победили. Et c'est les chrétiens qui ont vaincu. Но если внимательно всмотреться в суть стиха, Et si tu regardes attentivement dans l'esprit du verset, и не только стиха, но именно в суть, именно в духе книги, из самой книги Откровения, et quand tu vois dans l'esprit du livre de la révélation lui-même, становится ясно. ça devient beaucoup plus clair. Победитель один. C'est un seul vainqueur, Христос. Jésus-Christ. Амин. Amen. Когда ты всматриваешься внимательно на книгу Откровения, ты понимаешь, что победитель именно Христос Et победитель. quand tu regardes attentivement le livre de la révélation, c'est un seul vainqueur, Jésus-Christ. Опять как динозавры вспомнили песню. Et comme encore dinosaure, je me suis rappelé encore d'une chanson. Une Когда chanson. говорю, как это старые песни. Ce sont des vieilles chansons. Я помню. Иисус победитель. Jésus est vainqueur. Иисус победитель. Je suis un vainqueur. Взял мои болезни, Il a pris mes maladies. грехи вознес на крест. Il a pris mes Иисус péchés sur la победитель. croix. Jésus Но est vainqueur. я вижу по вашим лицам, что ты в каком веке жил. On va vous faire- je vais Хорошо. vous poser la question, toi tu es dans quel siècle? Библия говорит нам, La Bible déclare, книга Откровения 5.5, le livre de Révélation 5.5, написано, Il est- «Сей есть лев из колена Иудина, он победил». c'est lui, Alléluia. non, c'est de la tribu de Juda, c'est lui qui a vaincu. Да. Ну, вы там видите, лев от колена Иудина, корень Давидов, победил. Именно он победил. Le lion de la tribu de Juda, la racine de David, c'est lui qui a vaincu. Евангелие от Иоанна 16, стих 33. L'évangile de Jean 16, 33 стих. le 33e verset. Иисус говорит такие слова. Jésus dit ces paroles. Я победил мир. J'ai vaincu le monde. Но там написано, что в мире будете иметь скорбь, но мужайтесь. Я победил мир. Il est écrit là-bas, dans le monde, vous allez avoir des tribulations, mais ayez bon courage, mais j'ai vaincu le monde.
Amen. Amen. Hivi kalasana mdiva pitna tata napisa na. Et dans Takje. Colossiens 2, 15, Što on Isus Christos. que lui, Jésus-Christ, Abeza rouge le danchasa ivlas. qui a désarmé Ivlas na parver ik pazoru. et il a dépouillé les principautés et les autorités, il les a produits en public, triomphant d'elles. Tam yani gideni viju tam ani. Je ne vois pas là-bas il. Sio eta savershil Christos. Tout cela, c'est Jésus-Christ qui l'a accompli. Ina chrétien. Et sur la croix, Miesta pabiede. l'endroit de la victoire, Vesel adinoki. il y a un qui était pendu. Kada gavru adinoki. Quand je dis Ya gavru on niktoni busi niktoni simni pasol na crest. Je dis que personne n'était avec lui, personne ne partait avec lui à la croix. Dva tuve katri bulitam. Il y a deux personnes qui étaient là-bas. Rasboyniki. Ce sont des Ani bulitam daje. No pas ani zaslujili tabula no. Как бы по закону так. Ils étaient là-bas parce qu'ils avaient mérité comme Christos plakova ničevo ne zilal. Jésus-Christ n'a rien fait de mauvais. Единственное, что он сделал, La seule chose он полюбил тебя. il t'a aimé. Он полюбил меня. Il m'a aimé. Он полюбил тебя. Il t'a aimé. Он полюбил меня. Il m'a И он aimé. пошел на крест. Il est parti à la Не croix. потому, что он был вынужден. C'est pas parce qu'il était obligé. Нет. Non. Даже отец не заставил его идти на крест. Le Père ne l'a pas Иисус сам Jésus захотел пойти на крест. Il a voulu Потому aller что на крест. он возлюбил тебя. Parce qu'il t'a aimé. Он возлюбил меня. Parce qu'il m'a Поэтому aimé. на кресте Иисус висел сам. Parce que voilà pourquoi sur la croix, Jésus a été pendu seul. Тебя там не был. Tu n'étais pas là-bas. Меня там не был. Je n'étais pas là-bas. А как это ты победил? Comment tu as eu la victoire? Как это они победили? Comment ils ont vaincu? Христос Jésus-Christ на кресте. sur la croix. На кресте. Sur la croix. Он заплатил. C'est lui qui a payé Спальна. le prix. Он пролил свою кровь. Il a versé son sang. Он пролил свою кровь Il a versé son ради тебя. À cause de Ради тебя. À cause de Ради тебя. À cause de Он toi. там, он сказал, если пришел, он мог звать легион ангелов и освободили бы его. Il a dit là-bas, il pouvait même appeler la légion des anges pour le libérer. Послушайте, Mais écoutez-moi, он там висел. il était pendu là-bas. Именно любовь. C'est l'amour. Как в одной песне сказано, Comme il est écrit dans une что chanson, не гвозди держали тебя, c'est pas les clous qui t'ont На кресте. soutenu sur la croix, не гвозди удерживали его на кресте. c'est pas les clous qui l'ont retenu sur la croix. Нет, Non, а любовь. c'est l'amour. Любовь. L'amour. Любовь. L'amour. Любовь, которую он возлюбил тебя. L'amour avec Любовь, laquelle которую t'as он aimé. возлюбил меня. L'amour Именно avec laquelle любовь t'as aimé. держала, приковала его ко кресту. Et c'est l'amour qu'il a gardé sur la croix. Любовь, которую он имеет к тебе. L'amour qu'il a envers toi. Любовь, которую он имеет ко мне. L'amour qu'il a envers moi. Поэтому, что бы ты ни проходил, Voilà pourquoi, дорогой, peu importe ce que tu veux faire, знай, что Бог любит тебя. savoir que Dieu Бог t'aime. любит тебя. Dieu t'aime. Иисус любит тебя. Jésus t'aime. Иисус любит тебя. Jésus t'aime. Ситуации разные бывают. Situation, il y a Ситуации разные. Il y a Запомни, Le любовь tien, l'amour. это не гвозди. C'est pas les Это не гвозди. C'est pas les- Это не гвозди. C'est pas les- Мы можем думать, да, гвозди, потому не падал. Нет, Pas любовь. c'est les Он был coups de приклеен там любовью к Il тебе. était sur la croix par l'amour. Любовь. L'amour, Именно любовь c'est l'amour. приковала Христа Et qui l'a mis sur la croix là-bas? к кресту. Sur la croix. И он там висел. Et il était pendu là-bas. Невиновный. Невиновный человек. Une personne qui n'était pas fautive. Плохого ничего не Il сделал. n'a rien fait de mal. И даже будучи там, Et étant même là-bas, он продолжал тебя любить. il a continué à t'aimer. Будучи там, Et étant là-bas, он помнил о тебе. il se rappelait de toi. Он знал о тебе. Il connaissait par rapport à toi. Будучи на кресте, Étant sur la croix, будучи на кресте, étant sur la croix, он знал о твоих нуждах. il connaissait tes Он péchés. знал о твоей жизни. Il connaissait ta vie. Не верь врагу. Ne crois Не верь pas à- дьяволу, который говорит, у тебя не crois pas au получается. diable qui dit que Сколько ça ne marche можно? pas. Comme Сколько le- можно? comme Не le- верь, есть Бог. crois pas, il y a Есть Dieu. Бог, которому все возможно. Il y a Dieu qui Есть peut Бог, tout заберите все, оставьте мне моего Бога. Prends tous les Есть témoins Бог, Dieu. который все Il y может. a Dieu qui Есть peut tout Бог, faire. который все может. Il y a Dieu qui Есть peut tout Бог, faire. дорогие, Il y a есть Dieu Бог. bien-aimé. Il y a Dieu Слава Богу за наших друзей. pour nos amis. Слава Богу за наших мужей, за наших жен, за наших детей, за прекрасных друзей, которые Бог нам даешь. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Меня всегда восхищают те жены, те мужья, которые понимают, что на первом месте они стоят, а Бог стоит. Je me pose toutes les questions, les femmes et les hommes qui pensent qu'à la première place, Меня это восхищает. Жены и мужья, которые понимают, что на первом месте в жизни моего мужа, моей жены, Бог стоит. et les femmes et les hommes qui comprennent que Это меня à la première восхищает.
Потому что этот человек, он понимает суть жизни. Il comprend maintenant Что есть Бог. qu'il y a Dieu qui existe. Есть Бог. Il y a Dieu. Есть Бог. Il y a Dieu. Аллилуйя. Дайте Богу славу. Дорогие, дайте Иисусу славу. Он умер на кресте ради тебя. Он умер на кресте ради тебя. Его любовь к тебе. Именно любовь держала его к кресту. Не гвозди. Какими они были размерами. Они, кажется, были большими. Послушай. Именно любовь. C'est l'amour qu'il a retenu sur la croix. Именно любовь. C'est l'amour. Любовь, которую он имеет к тебе. L'amour qu'il a envers toi. Любовь, которую он имеет к тебе. L'amour qu'il a envers toi. Да. Oui. Поэтому победу одержал La victoire, ils l'ont. именно Христос. Jésus-Christ. Но написано, Mais il est écrit. они победили. Ils l'ont vaincu. Интересно. Intéressant. Они победили. Ils l'ont vaincu. О, Oh. давайте немножко поговорим о русском языке. Et nous allons parler par rapport au russe. Когда изучал русский язык, Et quand j'étudiais le russe, фразеология, есть там глаголы, понятно, dans la изучаем. phraseologie, il y a les phrases. Есть Il y a les verbes. глаголы Il y a les verbes несовершенного вида, qui n'est pas. есть глаголы совершенного parfait. вида. Et il y a des verbes parfaits. Амен. Amen. Несовершенный вид Ceux qui ne sont pas dans le côté parfait, побеждать. avoir la victoire. Совершенный Et qui ont accompli, победить. c'est vaincre. Oui. На французском можно сказать сложно, потому что этого нет. Этих моментов, да. Итак, Et voilà. берем пример. On prend un exemple. Спорт. Le sport. Этот спортсмен часто побеждает. Ce sportif a souvent la victoire. Он побеждает в этих сражениях, в этих соревнованиях. Il a la victoire dans ses championnats. О чем это говорит, побеждает? Pourquoi se parle qu'il a la То victoire? есть, Ça veut dire, время от времени, когда есть соревнования, он побеждает. il a les victoires, Но нету гарантии, mais il n'y a pas une garantie что он всегда будет побеждать. qu'il va toujours avoir la victoire. Согласен со мной? Vous êtes То есть, d'accord avec moi? глагольное совершенство, то есть, оно еще не, это не полностью, то есть, оно, ну, Le verbe продолжается еще qui n'est действие. pas parfait, c'est-à-dire que c'est une action qui se fait toujours. Вы простите меня, тут я стою, я говорю, я вас учу русскому языку. Ну, excusez-moi, не учу, просто напоминаю, что для лучшего понимания темы. Да, я так знаю, что вы так знаете об этом. Je sais que vous connaissez cela, mais j'explique tout cela pour bien comprendre le texte. Поэтому я вас не учу, Voilà pourquoi je ne vous enseigne pas, и на русском нет, но просто чтобы для лучшего понимания. mais je vous explique tout ça pour la bonne compréhension. А есть глагол совершенного вида. Et il y a le texte d'une action accomplie. Он победил. Il a eu la victoire. Значит, завершено, Ça veut закрыто. dire que c'est accompli, c'est fini l'action. Амен. Amen. Теперь, давайте так скажем. Regardez, on va discuter. Какой спорт возьму пример? Quel est le sport que je peux Ну, prendre, есть par exemple? теннис, есть бокс. Я хочу взять спорт, где индивидуальный вид спорта, да? Допустим, возьмем фигурное катание, танцы. Знаете, здесь там, где один выступает. Là, il y a une personne qui va pour. Он выступает за страну. Et il est là-bas, il est pour son pays. Il représente le pays. Ну, я люблю смотреть бокс, профессиональный бокс. Bon, j'aime regarder le boxe professionnel. Поэтому я часто смотрю, когда Усик, ну, смотрю бокс. Parfois, je regarde le boxe. Я понимаю, говорю, о, христианин, пастор, бокс смотрит, как? Je regarde la boxe. Я же не говорю, что ты смотришь. Je ne dis pas ce que toi tu regardes. Ну, хорошо, возьмем, чтобы никто не соблазнился, возьмем Усан Болт. Хорошо, это Ямайка, Ok, это on бег. prend le boxe, celui qui court. Знаете его, да? Не? Кто слышал об нем? Usain Bolt. Да. Давайте возьмем Усик, хорошо? Бокс, ну, ничего страшного. Prenons la boxe. Когда спортсмен, который представляет страну, Et quand le sportif qui représente le pays, он один, il est le seul, он представляет страну, да? il représente le pays, Олимпийские игры, нет разницы где. peu importe les Jeux Olympiques ou pas, Он там или побежал, ou bien il a eu или la в теннис там Медведев там выиграл, ou там, bien la или victoire, по Формула-1 там bien le выиграл, нет Formule 1. разницы. Il n'y a pas de différence. Он выиграл. Il a gagné. Что в стране говорят люди? Qu'est-ce que les gens disent dans le pays? Мы победили. Nous avons vaincu. Ну, правильно или неправильно? Est-ce que c'est comme ça ou pas? Даже некоторые на улице выходят, о, некоторые празднуют там, покупают там, Dans la rue, d'autres покупают в
kavitu cha soki chai piuti radutsa Les jus, ils boivent, ils sont contents. ani atme chayut national En road train de fêter. sprasi shtuvet michet Dites, qu'est-ce que vous fêtez? muy pabedili Nous avons avec ton vrai mia usik tam Paul Glass tako en ce moment le boxeur, une partie de l'œil est enflée. no on pabedili no ta Glass Mais tout celui qui a la tako victoire, avec l'œil. acheka to gadmi pabedili sida sibe no na tele vos écran tam chai piut coffee tam Ceux qui ani pabedili bies ni chivo вообще sont rien. zato ani pabedili Mais ils ont vaincu. zato точно так же C'est la même chose. точно так C'est же la même chose. Христос победил. Jésus-Christ a eu la victoire. Amen. Amen. Христос победил. Jésus-Christ a vaincu. Именно Он победил. C'est lui qui a vaincu. Когда мы читаем Библию, Quand nous lisons la Bible, мы смотрим особенно Откровение, nous regardons sur мы la понимаем, что révélation, победу одержал Иисус в Евангелии, победу одержал именно Христос на кресте. comprenons que c'est Jésus-Christ qui a eu la victoire sur la croix. Но написано здесь, Il est écrit ici. 12:1, они победили. 11, ils ont vaincu. Как они победили? Comment ils ont vaincu? Точно так же, как мы с тобой побеждаем, Comme toi et moi, nous avons la victoire. когда Усик побеждает. Et quand le boxeur a la victoire. То есть, другими словами, En d'autres mots, мы входим в Его победу. dans sa victoire. Это называется благодать. Ça s'appelle la grâce. Амен. Amen. Амен. Amen. Христос победил. Jésus-Christ a vaincu. Он победил смерть. Il a vaincu la mort. Он победил болезнь. Il a vaincu la maladie. Поэтому Христос победил смерть. Et je répète que Jésus a vaincu la mort. Теперь мы не умрем. Est-ce que nous n'allons pas mourir? И если Христос до этого не вернется, мы все умрем. Si Jésus-Christ n'arrive pas jusqu'à ce Когда-то, moment-là, когда-нибудь. nous tous nous allons mourir. Но Mais мы имеем победу над страхом перед смертью. Мы не боимся смерти. nous avons la victoire sur la crainte ou bien la peur de la mort. Nous n'avons pas peur de la mort. Потому что Павел говорит, для меня Parce que la parole жизнь Христос, а смерть что? Приобретение. la vie en Jésus-Christ, la mort c'est quoi? C'est recevoir. Мы не боимся умереть. Nous n'avons pas peur de mourir. Но, конечно, мы тоже не приближаемся сами так. C'est-à-dire que nous-mêmes aussi, nous ne voulons pas rapprocher rapidement la mort. Но мы не боимся. Mais nous n'avons Вот, pas peur. то есть мы имеем победу над смертью. Мы не боимся смерти. Nous avons la victoire. Апостол Павел мог кричать, смерть, где твоя жало, где? L'apôtre Paul Я не боюсь dit тебя, que смерть. la mort, où est ton aiguillon? J'ai pas peur de la mort. Христиане, нам смерть не нужно бояться. Les chrétiens, nous n'avons pas besoin d'avoir peur de la mort. Не надо бояться смерти. On n'a pas besoin d'avoir peur. Потому, это просто переход. Parce que c'est juste. Потому что, живя здесь, мы уже имеем вечность внутри нас. Parce qu'en vivant ici, nous avons déjà l'éternité à Мы просто l'éternité. переходим в вечность со Христом и все. Nous passons seulement à l'éternité avec Jésus-Christ, c'est tout. Поэтому мы не боимся смерти. Nous n'avons pas peur de la mort. Повторяю, и мы его специально не приближаемся тоже специально. Je dis également, nous Уточняю. n'appelons pas aussi la mort spécialement. Христос победил болезни. Jésus a vaincu la maladie. Болезнь и немощь, они побеждены. Et la maladie et les infirmités sont vaincues. Дорогой брат, дорогая сестра, Bien-aimés, chers frères et я sœurs, знаю, что болезнь атакует людей разных. je sais que la maladie attaque différentes personnes. Даже в эту пятницу, когда мы будем на молитвенной здесь, Même ici, le vendredi, quand on était dans la prière, вел молитвенное собрание служитель нашей церкви, брат Ролан. et c'est le frère Roland, le secrétaire de notre église, qui conduisait la prière. Знаете, Бог повел нас именно в направлении исцеления, молиться исцеления людей. Dieu nous a conduits dans le sens à prier pour la guérison des gens. И это важно, чтобы ты понимал, C'est important что я понимал, que je comprenne что болезнь que la maladie нелегально находится в наших телах. n'est pas légale en se trouvant dans nos corps. Христос Jésus-Christ победил. a vaincu. Точно так же, как Он победил дьявола, Он победил смерть, Он победил болезнь, Он победил немощи. Точно так же и мы с тобой. Мы тоже кричим, что мы победили болезнь. Et de la même manière qu'il a vaincu le diable, qu'il a vaincu la maladie, qu'il a vaincu la mort, toi et moi, nous crions que nous avons vaincu la mort. Мы тело Христа как Nous церковь. sommes le corps de Jésus-Christ. Но comme Христос l'Église. не болел. Mais Jésus-Christ n'était pas malade. Амен. Amen. Амен. Амен. Поэтому ты скажешь, да, Tu dirais oui. теперь как будет? Comment vivre maintenant? Если я чувствую, когда болезнь есть, Et si je sens qu'il y a une maladie en moi, конечно, bien sûr. я всегда не понимаю тех верующих, Je ne comprends pas ces chrétiens. я их честно не понимаю, En réalité, je ne les comprends pas.
Yes balezi. Il y a la maladie. On dit yani baleyu. Yani baleyu vayi miso, yani baleyu. Il dit, je suis pas malade. Bien. Yes ludi taki. Zachani. Ces gens On balit. Mais même s'il est On malade, tsusuet. ils No sont- on. Mais lui, Kabu ispaveda ni veri. Yani baleyu. Yani comme baleyu. s'il fait une déclaration de foi. Je ne suis pas malade, je ne suis pas malade, je ne suis pas malade. Atara pachungu vrachu idiosh. Maintenant, pourquoi tu vas voir le médecin? Tijni balesh. Mais tu n'es pas malade. Choma pros. La question est la suivante. Da ya viju tu balezi. Oui, je vois cette maladie. No ya protivyevu na kajeni vayom tiele patam shetani légal. Je suis contre que cette maladie Permettre à soit dans Chombre mon corps Chidiote. parce que ce n'est pas légal. Pour comprendre la différence. Amen. Amen. Yani mago atritsat yes ono yest. Je ne peux pas refuser le fait qu'elle est là. Non. Mais- Yani saglashayus. Je ne suis pas en accord. Stiem sto anos animet kakota dole enizatam no. Pratsent mayom tiele tam grita yani yasetim ni saglasien. Je n'accepte pas que cette maladie. Yes evra pratiest. Et je déclare la. Chiles mayu vieru ya gawaru balez. Au travers de ma foi, Niemos. la maladie. Tine mesh prava na kati mayom tiele. Pas le droit de- Patamusha ti uje pa bisjenan Parce que Christom. déjà vaincu par Jésus-Christ. Ipo tamu yav khajuv etu pabiedu. Voilà pourquoi je rentre Ya dans cette beru victoire. pabiedu nartaboyu. Je prends la victoire sur toi. Potamu uidis ma votiela. Toi, pars de mon Si corps. benito mesta mayom Tu tiele. n'as pas la place dans mon corps. Amen. Amen. Potamu dawati budim zdravim veru shimi. Soyons des chrétiens balancés. Inondo yavam gabru skam gabru balesh net. Ya histori ya zdarov. Ya Je zdarov. suis en santé. Je suis en Asura santé. kada ino moli saludie. What kto met balez vikote. Vikote. Quand tu as plus pour les gens, dis Je que la maladie. je peux notifier asuna vulu. Je vikote. La personne sort. Par contre je me malisa niveau. Viens le voir pour plus. Akeka balez. Tu dis c'est quoi la maladie? Ya zdarova yani baleyu. Je suis en santé, je suis pas Tada malade. zachem tivushla. Mais pourquoi tu es sorti? Pourquoi on prie pour toi? Gabri ana jest. La maladie existe. No. Mais- Ya prativlus. Et moi, je me mets contre. Etani légal. C'est pas légal dans mon corps. Etani légal même tiele. C'est pas légal dans mon corps. Patos mayo miesta ni mayo tiele etani miesta parkov ki balez ni tam sklad balez ne. Parce que mon corps n'est pas le parking ou bien l'endroit des maladies. Amen. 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 Patomo balez. Voilà pourquoi la Ana maladie ujibu la pabesjina a été déjà vaincue na Christian. sur la croix. Takak légal na. Et comme c'est légal, Anoni metwa na gatsa utibia. n'a pas le droit de Poète faire amour. quoi. Voilà pourquoi Si monjes yevoni puskat sibia. tu ne peux ne pas permettre à cette maladie de rentrer en toi. Amen. Amen. Et que la peut-être priti Et quand la maladie essaie de rentrer, kuda ti prabira yesa. tu vas où toi là? Tini légal na Tu n'es zis. pas légal ici. Prakadil mima. Tu passes à côté, Ti prakadil mima. passer à côté, Prakadidal shemima. continue ton chemin. No uminati ni chivoni na idiosh. Mais ici chez moi, tu ne trouveras rien. Vote kako do jibit na chat na shenya. Voici comment doit être tes relations. Itak ani pabedile. Ils l'ont vaincu. Poeta mu glagol pabedit. Voilà pourquoi Então le je verbe- saver então je tosto uje saver sheno. c'est ce qui a été déjà accompli. I eta pabeda astayot sav na vieki. Et cette victoire demeure à l'éternité. Taka Christos pabedil. Comme Jésus-Christ a vaincu, Mu fukodi vetu pabedo. nous rentrons dans cette victoire. Avukadia vetu pabedo. En rentrant dans cette victoire, Niti ni ya niktonizira alshubi vati vetu pabedo. toi et moi, personne n'a fait pour rentrer dans cette victoire. Kagda tam apiat beru parallèle kagda. Quand je prends le Ni parallèle, Klitschko Usyk. et quand le boxeur, On tam drals na ringe. quand il était sur le ring en train de se Kada evo combattre, bili paglazami quand takda on le takdale. frappait dans les yeux, sur la Papechi le tête, bili evo. quand on l'a tapé partout, Tidas ni chuvni ya shushal. toi tu n'as rien senti. Zatoti krichish toji ya pabe bu pabedile. Maintenant lui il a vaincu, toi aussi tu cries que nous on a vaincu. Ita pabeda nashe strani, ita pabeda ita maivo goroda, ita onmo jimla, ita nashe pabeda. Et c'est la victoire de notre pays, c'est la victoire de mon compatriote. Il est de mon pays. Ni katoni patom sportsmen show poste tava show le baldi sur les jattes. Et il y a d'autres sportifs, après le combat, ils sont à l'hôpital. Veta vrai matina raboto kodish normal na kusha shap shas normal na. En ce temps-là, toi, tu vas au travail, tu manges, tu fais tout correctement comme tout le monde. Eta blagadat. Et c'est la grâce. Kagdati Quand ni toi, chuvuni zilal. tu n'as rien fait, Ti prosa vashol. tu es juste Tosto rentré. uje. Ce qui a été Zilali. fait. Iti ya prostat. Et on te demande Kak ranche kada buli kada vaivali za garada itakdale. comme dans l'ancien temps, quand on combattait pour prendre les villes, Prishli tam kota atrad. et quand il y a Ils un ont voin groupe, zabrali gorod. ils ont pris. Potom na sreni prikodit. Et après, la population Zakodat. vient. Ils rentrent dans Itam la tam ville. tu praznu to Ils pabiedu dansent, ils font nash la gorod. fête. Muna kanit apiat zali. En ce moment, nous Et avons tâche pris la toi. ville. Et c'est pourquoi? Patamushto Parce que
ti nichevo Tu nizila n'as rien fait. no yesu ludikaturi platia tsenu Il y a des gens qui payent le prix. yesu ludikaturi platia Il y tsenu a za des gens etava qui payent le prix. no mwista boy Toi et moi, we prosta wchodim nous rentrons juste. amen Amen. ani pabedzili yivo Ils l'ont vaincu. toczna także De la même manière, jak tie wierusie comme ces chrétiens waszli sont rentrés w pobiedu dans la victoire i ani pabedzili et ils ont vaincu через kruv au travers, i через to что они остались стойкими au travers du fait qu'ils sont demeurés fermes. таким же образом De la même мы с тобой сейчас Toi et moi maintenant, будучи рожденными свыше étant nés de мы nouveau, которые приняли Христа как Господа и Спасителя qui avons reçu Jésus мы comme notre тоже по Sauveur, благодати Божией nous également par la мы grâce, стали сопричастниками этой победы. nous sommes les gens qui sont aussi dans cette victoire. Амен. Amen. Мы стали сопричастниками. Nous sommes également ceux qui prennent part à cette victoire. И как себя вести? Et comment se comporter? Точно как тот, который победил. Se comporter comme celui qui a eu la victoire. Словно это ты, который победил. En réalité, c'est toi qui as eu la vérité, la Амен. victoire. Поэтому нам нужно ходить в этой победе, как если это словно мы там были, мы ходим в этой победе. Et nous devons marcher de la victoire, comme dire que nous étions là-bas, c'est nous qui avons eu cette victoire. И не бояться противника, Et ne pas avoir peur, не бояться врага. ne pas avoir peur de l'ennemi. Амен. Amen. Поэтому сражение продолжается. Voilà pourquoi le combat continue. На небе было сражение, Il y avait le combat au ciel, потом на землю. après sur la terre. Теперь сражение духовно это в нашем в разуме. Maintenant, le combat spirituel, c'est maintenant dans nos pensées. И когда ты имеешь это откровение Et quand tu as cette о том, что révélation, Христос уже победил, que Jésus a déjà vaincu, о том, что Христос, Он уже одержал победу, que Jésus a déjà когда la ты victoire, понимаешь et это, tu comprends cela, благодать Божья, которая действует в тебе, la grâce de Dieu qui agit en toi, благодать Христа, который в тебе есть, la grâce de который Dieu qui est en действует, toi, qui тогда agit, ты так же словно, Toi, как également, маленький Христос. comme un petit chrétien, Потому что христианин parce qu'un это chrétien, тот, который подобен Христу. c'est celui qui a Поэтому l'image de ты Jésus-Christ. тоже подобно Христу Toi qui es ходишь в этой победе. à Jésus, tu dois rentrer dans cette victoire. Амен. Amen. Все, что я говорю, все, Tout ce que j'ai dit ici, это по вере. c'est par la foi. Амен. Amen. Все, что я сказал, Tout ce que j'ai dit, это по вере. c'est par la foi. Насколько ты веришь, À quel настолько point tu я crois, верю, à quel point que moi настолько je и crois, будет нам. à quel point nous allons croire en cela. Запомни, Retiens, запомни, retiens, мы все имеем. nous avons tout. Христос уже одержал победу. Jésus a déjà eu la victoire. И Он нам дал эту Il победу. nous a donné cette victoire. Свободный доступ. Пожалуйста, участвуйте. Il dit, tu peux participer à cette Мы victoire. участники. Nous sommes des participants. Мы участники этой Nous sommes des победы. participants à cette victoire. И мы даже больше, чем победители. Et nous sommes plus que même vainqueurs. Потому что Он радовался, Parce qu'il était content. но мы радуемся намного больше. Nous sommes plus contents. Смотрите, когда идет победа, когда в конце последний гонг, да, в боксе гонг, да, гонг будет последний. Regarde quand c'était le dernier round dans le boxe. Опять бокс. Совсем недавно он дрался с Фьюри. Il n'y a pas longtemps, Это англичанин. il a combattu. Фьюри такой высокий прямо. Fury est tellement Он на него так смотрит. il le regarde comme ça en bas. Прямо Давид и Голиаф. Et comme David et Goliath. Но когда Mais quand Усик начали его крутыми словами бить, то послушайте. et celui-là est Тот он от канала к каналу, вот, как футбольный мячик. et on le frappait comme un ballon de football. Ты смотрел? Quand on regardait, Ишь, христиане забыли, что он христианин. Бей еще! Mais dis pas encore. И в конце et à la fin, объявили, победу одержал Усик. et on annonce la victoire, c'est le boxeur là qui a eu la victoire. Мне очень нравится, особенно когда это в Грузии. Quand c'est en- Есть такой Хабиб. il y a un qui en appelle un boxeur. Ну, это UFC, я смотрю. Ну, C'est вот. UFC que je regarde. Там они такой в Чечне, чеченец. En Tchétchénie. Когда они выигрывают, Quand ils ont la victoire là-bas,
Даже сам спортсмен, который выиграл, он начал в шоке от того, что там дома происходит. Même lui-même, le boxeur qui a eu la victoire, Он здесь победил, там приезжал, там кто-то постучал, все, он победил. Руки подняли, радуется так. А там дома Мерседес на улице. Танцуют все на машинах, прямо все танцуют, прыгают. Лесбийки танцуют все, весь город. dans toute la ville. Они даже радуются больше, чем он там, который... Ils sont plus dans la joie que lui qui a combattu sur le ring. Это как мы с тобой. C'est comme vous et moi. Христос одержал победу. Jésus-Christ a eu la victoire. Но это радость C'est une joie должен быть у нас. qui doit être chez nous. Служители, можете выйти. Serviteurs, vous pouvez venir. Радость именно у нас с тобой. La joie en nous. Аминь. Amen. Радость именно у нас с тобой. C'est toi et moi qui dois être dans la joie. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Радость именно у нас с тобою. Toi et moi, nous avons la joie. Христос победил. Jésus-Christ a vaincu. Но мы вошли в эту Et победу. nous sommes rentrés dans cette Мы victoire. радуемся этой победе. Nous sommes contents de cette victoire. Дорогие, мы радуемся этой Bien-aimés, nous победе. sommes contents de cette И victoire. по благодати Божьей, Et par la grâce эта de Dieu, победа принадлежит нам. La victoire nous appartient. Она тебе принадлежит. T'appartient. Она тебе принадлежит. Это appartient. Она нам принадлежит. Elle nous appartient. Она вам принадлежит. Et vous appartient. Всем нам. Nous tous. Дорогие, Bien-aimés, нам нужно ходить в этой победе. nous avons besoin de marcher dans cette victoire. Поэтому, когда обстоятельства приходят, Voilà pourquoi quand les Какие-то circonstances ситуации. arrivent, une situation, говори себе, dis toi-même, я победитель. je suis vaincu. Я имею победу. J'ai la victoire. Эту ситуацию я пройду. Cette situation, je vais passer Я au travers. пройду эту Je ситуацию. passerai au travers. Бог со мной. Dieu est avec moi. Я не сдамся Je здесь. vais pas me Это болезнь. Cette maladie. Я пройду. Je vais Я passer получу мое исцеление. Je vais recevoir- Потому что болезнь Toi, la maladie нелегально находится внутри n'est меня. pas légale à l'intérieur de moi. Эта болезнь, она не моя. Она нелегальна. Не по легал. Христос Jésus-Christ, осветил мое тело таким образом, что там нет места для болезни. il a fait à telle sorte que dans mon corps, il n'y a pas un endroit pour la... Аллилуйя. Alléluia. И чем они победили? Можно стих поставить. Il faut mettre le verset en quoi ils ont eu la victoire. Сегодня тема, они победили его. Le thème aujourd'hui, ils l'ont vaincu. Они победили. Я объяснил, почему они победили. J'ai expliqué pourquoi, Почему ils ont ты vaincu. победил? Pourquoi tu as vaincu. Почему ты победил? Pourquoi tu l'as vaincu. Потому что Христос победил. Parce que Jésus a Христос vaincu. победил. Jésus a vaincu. Но чем они победили? En quoi ils ont eu la victoire. Кровью Ангца. Par le sang de l'agneau. Кровью Ангца. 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 Le sang de l'agneau. О каком Ангце речь Quel идет? agneau on parle. Как раз там и объяснение. Et là-bas, il y a l'explication. Потому что Иоанн Креститель сказал, Jean-Baptiste a dit, когда он видел Иисус, который шел, quand il a vu он Jésus, сказал, вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. l'agneau de Dieu qui prend le péché du monde sur lui. Вот Агнец, Voici le agneau который берет на себя грех мира. qui prend sur lui le péché du monde. Вот Агнец. Voici l'agneau. Вот Агнец. Voici l'agneau. Агнец один. L'agneau, c'est un seul agneau. Он один. Il est le seul. Это Иисус Христос. Jésus-Christ. Поэтому, когда говорят, что они победили кровью Ангца, Alors pourquoi on te dit qu'ils ont vaincu par le sang de l'agneau, другими словами, они победили ils ont vaincu кровью par le sang Иисуса Христа. de Jésus-Christ. Амен. Amen. Они победили через кровь Иисуса Христа. Ils ont vaincu par le sang. Да, в этой крови есть сила. Oui, dans ce sang, il y a la Давайте все вместе puissance. встанем. Mettons-nous debout ensemble. В этой крови есть сила. Dans ce sang, il y a la В крови puissance. Христа есть Le сила. sang de Jésus-Christ, il y a В la крови Христа есть сила. Dans le sang de Jésus, il y a la О, есть сила. Il y a la puissance. Есть такая старая песня. Il y a une vieille chanson, Сила la Божья, puissance de Dieu животворная в est крови dans le sang Христа. de Jésus-Christ. Есть сила, Il y a la сила puissance животворная в драгоценной крови Христа. qui est chère, Есть le сила sang в de крови. Jésus. Il y a la puissance dans le sang. Есть сила в Il крови. y a la puissance dans le sang. Есть жизнь в Il крови. y a la vie dans le sang. Есть победа в этой Il крови. y a la victoire dans ce sang. И они победили через Ils ont кровь. vaincu par Они le вошли. sang. Ils sont- Поэтому мы сегодня будем принимать участие. Et nous allons partir à la table du Seigneur. Ну, написано, Il est écrit, что когда люди участвуют, quand les gens participent, послушайте, écoutez-moi, там такие слова, что даже немало умирают, потому что они не рассуждают о теле. il dit qu'il y a même d'autres qui décèdent parce qu'ils ne disent pas ou bien ils ne méditent pas au corps. Они не умирают, Ils ne décèdent потому pas что
ani umeleta patamusho ani nie rasujda ochele gaspod. Ils ont dit qu'ils décédaient, d'autres décèdent parce qu'ils n'ont pas médité au corps. Patamusho ani posa uchastwo tak slepa Participé nie avec panimaya что же это представляет из себя? То есть не рассуждая, не о грехах не рассуждая, дорогие. et ne pensons pas, comment ils ne méditent pas Там разъяснять грехи, не рассуждая о теле. de méditer par rapport au corps. Не рассуждая о теле не рассуждая. On parle du corps qui ne médite pas. Поэтому, когда мы приходим, Et voilà pourquoi nous venons. и время вечери Господня, Et le temps de la table du Seigneur, нам нужно рассуждать nous avons besoin de méditer над телом. sur le corps. А что такое рассуждать над телом? Ça veut dire quoi méditer sur le corps? Почему оно здесь? Pourquoi Что же хлеб из себя представляет? qu'est-ce que le pain Что же виноградный сок из себя et представляет? qu'est-ce que le jus de raisin? И почему оно есть у нас теперь? Pourquoi nous l'avions Вот, то есть maintenant? ты и я, мы рассуждаем, то есть мы задумываемся над этим. Toi et moi, nous méditons sur cela, nous pensons sur cela. Что же произошло на кресте? Qu'est-ce qui s'est passé sur la croix? Почему кровь была пролита? Pourquoi le sang a été versé? И кроме этого, хорошо, кровь была пролита, а что мы получили взамен? Le sang a été versé. Qu'est-ce que nous avons reçu en échange? Вот, нам нужно рассуждать. Nous avons besoin de Моя méditer цель sur cela. не тебя толкать, думай о грехе сейчас, покайся. Не, пойми, рассуждай о теле. Mon objectif, c'est pas de t'amener à penser au pays, mais plutôt à méditer sur le corps. Потому что когда ты получишь откровение о том, что здесь произошло, у тебя будет, ты войдешь в то, что Христос уже совершил победу над грехом. Et si tu as la révélation de ce qui est sur le corps, tu recevras la révélation, ce que Jésus a fait. Когда ты поймешь, что здесь произошло, Quand tu comprends qu'est-ce qui est passé, ты войдешь tu vas в rentrer область исцеления, которую Иисус дал тебе уже. dans l'endroit de la guérison que Jésus t'a déjà donné. И твое исцеление будет эффективным. Et ta guérison sera effective. Поэтому нам нужно Voilà рассуждать. pourquoi nous avons besoin de méditer. Рассуждать. De méditer. Рассуждать. Méditer. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Да, нам нужно Nous рассуждать. avons besoin de méditer. Нам нужно рассуждать. Nous avons besoin de méditer. Можно это использовать, да? Сейчас. Ой. Это салфетка. Да, нам нужно рассуждать. Nous avons besoin de méditer. Нужно рассуждать. Nous avons besoin de méditer. Это его тело. Encore. Поэтому Voilà pourquoi апостол Павел, l'apôtre, когда мы читаем внимательно, nous lisons attentivement, он рассуждал. il a médité Он говорит, тот вечер, когда они были собраны, quand ils étaient ensemble, Господь взял хлеб, le Seigneur a pris le pain, он преломил il a rompu, и сказал, il a dit, возьмите, prenez, ядите. mangez. Но преломил, благословил, Il a раздал il a béni, и сказал, il a donné, возьмите, il a dit, prenez, ядите. prenez. Это мое тело, C'est mon corps лами мой за вас. qui a То été есть rempli pour vous. апостол Павел приводит нам опять, он опять описывает нам, что там произошло. Et l'apôtre Paul nous décrit qu'est-ce qui s'est passé là-bas. Поэтому так важно, Voilà pourquoi c'est important. чтобы мы рассуждали, Et que nous méditons. рассуждали. Que nous méditons. Дорогие, Bien-aimés, это просто хлеб. c'est juste le pain. Здесь это просто виноградный сок. Ici, c'est juste le jus de raisin. Но я хочу сказать, Je veux dire, вместе с тем, à la place, как это просто хлеб и просто сок, comme c'est juste simple, le pain simple et le jus simple, верою par la foi, мы с вами, vous et moi, мы понимаем, воспринимаем как тело Христа. nous le prenons comme le corps du Seigneur Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. В его теле Dans son corps, были раны. il y avait les blessures. Но эти раны, Mais les blessures, это было взамен на твое en исцеление. échange à ta guérison. Если Библия говорит, Et si la Bible déclare, ранами его вы исцелились, par ces merveilleux vous êtes guéris, значит, ça veut dire мы можем быть атакованы болезнью, еще исцелиться. être attaqué par la maladie pour être guéri. Аминь. Просто надо рассуждать. Il faut juste méditer, réfléchir par rapport à cela.
Ranami Evo, vous iselilis. par ses blessures. No, чтобы исцелиться, значит, возможно, Ça veut dire qu'il y a la поэтому possibilité. Бог о нас позаботится полностью. Et Dieu s'est occupé de nous complètement. Умирая на кресте, En mourant sur la croix, Он победил болезни. il a eu la victoire sur la maladie. И болезнь не имеет места и права быть в твоем Et теле. la maladie n'a pas le droit de rester dans ton corps. Но, Mais, если по тем или иным причинам et pour X raisons, все же il s'est fait que болезнь могла пробраться к тебе, la maladie est rentrée dans ton то corps. через его раны Au travers de ces meurtrissures, ты имеешь исцеление. tu as la guérison. Амен. Amen. Иисус не умирал ради исцеления твоего нет. Jésus n'est pas mort à cause de ta guérison. Иисус умирал, Jésus est mort. конечно, основная цель это восстановить с Отцом отношения. L'objectif principal, c'était de nous rétablir la Но вместе с тем, avec Иисус умирал, Jésus est mort чтобы ты ходил здоровым. pour que tu marches dans la santé. Не чтобы ты ходил исцеленным, Et pourquoi pas que tu чтобы ты marches ходил здоровым. que tu puisses être en santé. Амен. Амен. Исцеление это уже дополнительно его любовь. А если вдруг они то есть также для исцеления. La guérison, c'est quelque chose additionnel si jamais au cas où il y a maintenant et la guérison. Иисус умирал Mais Jésus est mort ради исцеления. pour la. В его крови Dans son sang, есть прощение всех грехов il y твоих. a le pardon de tous les péchés. Иисус умирал, Jésus est mort чтобы все грехи были прощены. que tous les péchés soient pardonnés. Амен. Amen. Но вместе с тем, Mais avec cela, как Иоанн пишет, comme Jean écrit, дети мои, если мы согрешаем, mes enfants, si vous avez péché, то у нас есть кровь Христа. et nous avons le sang de Jésus-Christ, Иисус не умирал, Jésus n'est pas mort, чтобы мы согрешали, и его кровь нет. et pour que nous péchions et Он умирал, чтобы мы были полностью свободными от греха. que nous soyons libres Имели du péché, полноту победы над грехом. qu'on puisse avoir la plénitude de la victoire sur Non. le péché. Mais Если согрешаем, si on pêche, то его кровь que son sang, еще имеет силу. encore la puissance И, как называется, как очищать нас. de nous laver. Как там написано, это 1 Иоанна 1:7. 1 Jean 7. 1 Jean 1, 7 ou 8. Là. 1 Иоанн 1, 7, 8, 9. Вот, в 1 этих стихах. Jean 1, 7, 8. Аллилуйя. Alléluia. Иисус Jésus умирал, est mort чтобы восстановить полностью отношения с Отцом. pour rétablir complètement la relation avec le Père. Он не умирает два раза, Il n'est pas mort deux fois, он умер один раз. il est mort une seule fois. Жертва была принесена однажды. Le sacrifice a été offert une seule fois. Но сила крови действует и поныне. Mais la puissance du sang agit jusqu'à maintenant. Потому что, Parce que когда это было совершено, quand ça a été accompli, он сказал такие слова. il a dit ces paroles, Свершилось. ça, il s'est accompli. Опять глагол совершенного вида. Свершилось. Encore un verbe d'action complété. Добавлять ничего не надо. On n'a pas besoin d'ajouter. Свершилось уже все. C'est accompli. Совершилось все. C'est complété. Потому сегодня Voilà pourquoi aujourd'hui, мы будем участвовать в вечере. nous voilà participer à la table du Seigneur Просто верой своей par ta foi. возьми Prends то, в чем тебе есть нужда. ce en quoi tu as le besoin. Если тебе нужно здоровье, Si tu as besoin de la santé, утверди. Если ты здоров, утверди это здоровье внутри себя. et si tu es en santé, confirme cette santé en toi. Но если есть какая-то болезнь, какая-то немощь, Mais s'il y a une maladie, une infirmité, тогда у тебя là tu as есть хлеб, le pain раны его. qui est au travers de ces meurtrissures. Ранами его Par ces meurtrissures, вы исцелились. vous êtes guéris. Есть исцеление для Il y a вас. la guérison pour vous. Есть исцеление для тебя. Il y a la guérison pour toi. Есть исцеление для Il y a меня. la guérison pour Для vous. каждого из нас. Pour chacun d'entre nous. Аллилуйя. Alléluia. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за этот хлеб pour ce pain и за виноградный сок. et pour le jus de raisin. Мы прославляем Тебя. Nous te glorifions. Прославляем Твое имя. Nous glorifions ton nom. Спасибо, Господь, Merci за Seigneur Твое тело, pour ton corps которое было ломимо из-за нас, qui a été meurtri pour nous. и за Твою кровь, Et c'est dans ton sang которая была пролита за qui a нас été versé pour nous, для искупления. pour le rachat.
Благодарим Тебя. Nous te remercions Что сегодня qu'aujourd'hui, приступая к этой заповеди, которую Ты дал нам, participant à ce да, commandement, Господь, Ты оставил нам как заповедь. oui Seigneur, tu nous l'as laissé comme un commandement. Приступая, Господь, к этой заповеди, En rentrant dans ce commandement, мы хотим сказать спасибо Тебе, on te Господь dit Бог. merci Seigneur. Спасибо за эту жертву Merci pour на ce Голгофе. sur la Спасибо за croix Твою de Golgotha. кровь, за Твое тело. Nous te remercions pour Господь ton Бог, sang мы et ton принимаем все бенефиты. Et nous prenons tous les Да, Господь, все бенефиты, которые пришли вместе с Твоим телом и с Твоей крови. avec ton corps et ton И мы sang. утверждаем божественное здоровье Nous confirmons в наших телах. la santé divine dans Мы ton говорим corps. божественное здоровье. Nous disons la Мы говорим santé, благословение и победу в каждой сфере. nous serons la victoire dans chaque Во endroit. имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аминь. Amen. В тот день написано, Ce jour il est écrit, Ты взял хлеб il a pris le pain, и преломил. il a rompu. Можешь взять. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Если вы дома, пожалуйста, Si vous êtes à la maison, s'il vous и plaît, онлайн с нами, vous êtes en ligne avec вы nous. можете также взять хлеб Vous pouvez prendre également le pain и виноградный сок. et le jus de raisin. Если у вас нет виноградного Si сока, vous n'avez pas le jus de raisin, возьмите какую-то жидкость. prenez quand même un liquide. Если какой-то сок, если есть любой сок, Peut-être un мы будем jus. просто верой будем par la делать. foi. Если нет, возьмите просто воду, S'il y a обыкновенную rien, воду. prenez juste l'eau habituelle. Верой будем делать. Par la foi, on va l'accomplir. Аллилуйя. Alléluia. Да, Господь Иисус, спасибо Тебе. Jésus, nous te remercions. Благодарим Тебя. Nous te remercions. О, аллилуйя. Спасибо Тебе за Твою кровь. Merci pour ton sang. Мы можем петь о крови Христа. On peut chanter le sang de Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus-Christ. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Да, Господь Иисус. Seigneur Jésus-Christ. О, аллилуйя. Alléluia. Омыла меня Твоя кровь, Иисус. Свободу даровала мне Твоя кровь, Иисус. Да, Иисус. Oui, Jésus. Очищает все. Твоя кровь, Иисус. Как река течет. Твоя кровь, Иисус. Она жизнь дает. Твоя кровь, Иисус. Омыла меня. О, Иисус, Твоя кровь, Иисус. Твоя кровь, Иисус. Иисус, Твоя кровь, Иисус. Победу дает Твоя кровь. Твоя кровь, Иисус. О, Твоя кровь, Иисус. Твоя кровь. Да, Господь Иисус.
через кровь Твою, Аллилуйя. кровь Твою, Через кровь я Твою. свободен стал. Да, Иисус. Через кровь Твою, Через кровь я Твою. победу в Тебе. О, Иисус. Через кровь Твою, Я я свободен стал. свободен стал. Через кровь Твою. Одержал победу. О, Иисус. Твоя кровь, Иисус. Твоя кровь, Иисус. Твоя кровь, Иисус. Аллилуйя. Твоя кровь, Иисус. Аллилуйя. Твоя кровь, Иисус. Аллилуйя. Да, Господь, благодарим за Твою кровь, за Твое тело. Nous te remercions pour ton corps. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Хлеб – это прообраз Твоего тела. Le pain, c'est l'image de ton corps. Господь, мы верой будем вкушать, Seigneur, nous allons le prendre avec foi. рассуждая при этом, En méditant par rapport à cela. понимая при этом, En prenant cela, что участвуя, que nous en мы participons, принимаем также и исцеление, и здоровье свое. recevant également la guérison et notre sang. Господь Бог, прямо сейчас Maintenant même, мы Seigneur, вспоминаем наших nous nous братьев и сестер, которые имеют атакованы болезнями. nos frères et ceux qui sont attaqués par la maladie. Боже, мы вспоминаем нашего брата Руслана, Господь Бог. Nous rappelons notre frère Ruslan. О, Господь, спасибо Тебе. Oh, merci Мы, Seigneur. Боже, вспоминаем, Боже, нашу сестру Яну, Господь Бог. Nous nous rappelons notre sœur Yann également. Боже, мы молимся, Боже, за Виолетту, Господь Бог. Nous prions également pour notre sœur Violetta. Боже, мы молимся, Боже, нашего брата Божьего Львове, который нужен, Боже, донор крови, Господь Бог. Nous prions également pour notre frère qui est à nouveau par rapport à son sang. Боже, мы вспоминаем, Боже, Татьяну, Господь Бог. Nous nous rappelons également de notre sœur Tatiana. Да, Господь. Oui, Seigneur. Мы не знаем ее лично, но мы вспоминаем. Так была просьба об этом, Господь. Nous connaissons personnellement, mais il y avait une demande par rapport à cela. И те, Боже, которые не смогли сегодня быть на собрании из-за болезни, немощи. Et ceux qui n'ont pas pu être à l'église, Возможно, те, которые в зале здесь, имеют немощи, болезни. tu as la maladie, tu as les Господь, в Твоем теле Seigneur dans ton corps. были раны. Il y avait les Были раны. Были раны. Но этими ранами, Господь, этими ранами, которые в Твоем теле, есть исцеление. Есть исцеление. Есть исцеление. Есть исцеление. Есть исцеление. И мы принимаем прямо сейчас. maintenant même. И мы принимаем прямо сейчас исцеление в своих телах. Мы будем вкушать и верою. Par la foi. И верою мы принимаем Твое исцеление. Мы принимаем исцеление. О, для наших телах. Мы принимаем исцеление для души. Мы принимаем восстановление, обновление для духа. Аллилуйя. О, спасибо Тебе, Господь. Seigneur. Благодарим Тебя, Господь. Remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь, Remercions, Seigneur, за Твое тело. pour ton corps. И, Боже, будем вкушать Et nous allons le prendre с верою, avec foi что это Твое тело. que cela est ton corps. Во имя Иисуса Христа. De Jésus-Christ. Аминь. Аминь. Мы можем вкушать, пожалуйста, с On хлеба. va le prendre. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. О, аллилуйя. Твоя кровь, Иисус. Да, Иисус. Oui, Seigneur Jésus.
Да, Господь, Твоя кровь. Oui, Seigneur, ton sang. Библия говорит нам, La Bible déclare что жизнь в крови. que la vie est dans le sang. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Аллилуйя. Alléluia. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Жизнь в крови. Аллилуйя. Dans le sang. Alléluia. Брат мой, сестра моя, Mon frère, ma soeur, запомни. retiens. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Жизнь в крови. La vie est dans le sang. Да, Oui, жизнь в крови. la vie est dans le sang. В крови Христа Dans le sang de Jésus-Christ, есть жизнь Божья. il y a la vie de Dieu. Есть жизнь Божья. Il y a la vie de Dieu. Поэтому, когда мы вкушаем, Voilà pourquoi quand nous prenons, когда мы пьем, мы участвуем, quand nous buvons, когда мы рассуждаем, quand nous méditons, значит, мы понимаем, nous comprenons что эта кровь et que c'est le sang есть жизнь Божья внутри. qui est la vie de И Dieu. когда я участвую, когда я пью, Quand tu participes, жизнь Божья входит во мне. la vie de Dieu rentre en moi. Аллилуйя. Alléluia. Жизнь Божья входит внутри меня. La vie de Dieu rentre à l'intérieur de moi. Дорогие, Bien-aimé, это важно. c'est important. Это важно. C'est important. Кровь Христа, Le sang de Jésus она пролилась. qui a été versé, Она qui a пролилась été versé ради тебя, à cause de toi, ради меня. à cause de moi. И мы имеем честь Et nous avons l'honneur участвовать в вечере. de participer à la Спасибо, Иисус, Merci, Jésus, за эту заповедь. pour ce commandement. Боже, мы не видели Тебя. Seigneur, nous ne t'avons pas vu, Воочию мы не видели nous Тебя. ne t'avons pas vu par Боже, мы можем видеть Тебя в этих символах, Господь. te voir par ces symboles. Мы можем видеть Тебя. Nous pouvons te voir. О, Господь, Oh, спасибо Seigneur, Тебе. nous te remercions. Мы благословляем этот виноградный сок, Bénissons ce jus de raisin который есть прообраз Твоей крови. qui est à l'image de ton sang. И верою, Господь, Et par la foi, верою et par la мы foi, пьем, Господь, prenons как Твоя кровь. ton sang. Во имя Иисуса Христа Au nom de мы можем пить, пожалуйста. Nous pouvons prendre. Благодарим, Господь, Тебя за Te Твое remercions, Seigneur, присутствие pour ta présence среди нас. parmi nous. Да, Господь, Oui, за Seigneur, Твое прикосновение к каждому из ta нас. touche sur chacun d'entre nous. Господь, Ты сегодня говорил в наши Tu as сердца. parlé aujourd'hui dans nos cœurs, Ты укреплял, созидал нашу веру. tu nous as fortifiés, tu nous as Ты édifiés открывал dans нам ta foi. Свое Слово. Tu nous as révélé ta И я молюсь о parole. народе Твоем, Господь. Et je prie pour ton peuple, Те, которые были ceux здесь, qui étaient ici, те, которые онлайн, ceux qui sont en ligne, и те, которые будут позже ceux qui смотреть. vont regarder par la Господь, я прошу Тебя о Seigneur, каждом demande из них, pour chacun d'entre eux, чтобы рука Твоя благодеющая была над et каждым. que ta main qui agit soit sur chacun Чтобы d'entre eux, сильная, мощная рука Твоя нас сопровождала et que каждого. ta main puissante puisse Божья accompagner chacun. рука Твоя, она не Seigneur, ta сократилась. main n'est pas devenue courte. Да, Господь, Oui, Seigneur. Ты силен помочь Et каждому. tu es en puissance Ты силен d'aider chacun. спасти. Tu es- Ты силен благословлять. Tu es en puissance Ты силен выходить навстречу нашим нуждам. de venir à la Спасибо rencontre de Тебе, nos besoins. Господь. Merci, Seigneur. Благословляем имя Твое великое. Bénissons ton nom. Благословляем, Боже, Твою поместную церковь. Bénissons ton église. Благословляем каждую поместную церковь. Bénissons chaque église locale. Да, Господь. Oui, Seigneur. Каждую поместную церковь, Боже, в нашем Chaque городе. église locale dans notre Каждого служителя, Боже, каждого христианина, Боже, всех мы благословляем. Bénissons tous. Благословляем, Боже, жителей нашего города. Bénissons la Благословляем жителей, Боже, этой страны. la population. Благословляем эту страну. Bénissons И говорим процветание. nous говорим Говорим мир la paix. во имя Иисуса Христа. nom de Jésus-Christ. Говорим мир, Господь, в Украине, там, где война. La Говорим paix, мир la там. Nous disons Мир, Господь, в Украине. Мир, мир, мир да придет. que la- Война да прекращается. Que la guerre Мы s'arrête. провозглашаем во имя Иисуса Христа. nom de Jésus-Christ. Война да прекращается. La guerre s'arrête. Война в Конго Que la да guerre прекращается. s'arrête. Во имя Иисуса Христа. nom de Jésus-Christ. Там, где есть войны, Là où il y a les пусть войны guerres. прекращаются. Que la guerre Во s'arrête. имя Иисуса Христа. О, Отец, благодарим Тебя. Père, nous te Ты remercions. Бог, на которого мы уповаем. Dieu c'est qui Благодарим и славим Тебя, Господь. glorifiant. Спасибо Тебе. Merci. Так за эти дары, Pour ces которые dons. народ Твой принес. И за те, которые, Боже, это сделали через онлайн, через Божьи транзакции, Господь. Боже, мы принимаем. Но мы знаем, Господь Бог, что Ты Бог благословляющий. Ты принимаешь, Боже, наши даяния, наши дары. Ты принимаешь, Господь. Боже, потому что Ты Бог принимающий. Ты Бог дающий. Спасибо Тебе. Боже, мы принимаем это, что мы можем. Мы приносим то, что мы можем. Но Ты Бог, знаешь наши сердца. Знаешь наши возможности.
Господи, благослови свою церковь. Je te remercie. Чтобы, Господь, Твоей церкви, Боже, всегда были финансы. Et qui est tout Да, dans Господь notre Бог. église. Чтобы наши верующие всегда имели финансы, имели возможность, Боже, имели деньги, имели свой бизнес, имели работу, Господи Боже, во имя Иисуса Христа. Господь Боже, чтобы нужды они были восполнены. Мы разрушаем всякую нищету на кресте. Ты победил нищету. Ты обнищал ради нас на кресте. Ты обнищал ради нас, чтобы, Боже, мы обогатились, Господь Боже. Боже, Ты обнищал. Поэтому, Боже, мы принимаем благость Твою, Господь. Ta bénédiction. Мы принимаем это богатство, благодать Твоей, Господь, мы принимаем. Ты обнищал, Боже, чтобы мы получили эту благодать. Devenu pauvre pour que nous puissions avoir cette grâce. Ты обнищал, Боже, чтобы мы получили эту благодать. Nous puissions recevoir cette grâce. Богатство славы Твоей. Dans ta Спасибо Тебе, Господь. Seigneur. И в этой благодати, Боже, у нас также есть процветание, есть радость, есть мир, есть покой, Господь. Спасибо за мир Твой, который наполняет наши сердца. Пусть мир Твой, Боже, торжествует в наших сердцах. Пусть мир Твой пребудет между нами в нашей поместной церкви. Пусть мир Твой торжествует, Господь, в наших домах. Пусть мир Твой, Господь, пребудет с нами. Que ta paix soit. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благословим также, Боже, наших студентов, Господь, те, которые сдают экзамены. Également nous Наших детей, Господь, каждого, на любом уровне, в любом возрасте, который, Боже, учится, сдает экзамены, какие-то экзамены на поступление, какие-то интервью, нет разницы, Боже, мы благословляем во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь. Пусть имя Твое que прославляется. ton nom soit glorifié. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Du Fils et du Saint-Esprit. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Богу. Слава Богу. Gloire à Dieu. Дайте Богу славу. Аллилуйя. Он достоин. Аллилуйя. Аллилуйя. Бог достоин. Dieu mérite. Он достоин. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу, драгоценные. Gloire à Dieu bien-aimé. Благодарим Господа за Его присутствие на этом собрании. Dieu pour sa présence dans ce lieu. Благодарим Господа, правда, за Его Dieu присутствие. en vérité pour sa présence. Слава Богу. Gloire à Dieu. Давайте будем хранить то, что мы имеем. Et Слава nous Богу. regardez ce que nous avons. И я благословляю каждого из вас на Et je следующую bénis неделю. chacun d'entre vous pour la semaine Благословляю ваши дни, ваши дома, вашу работу, ваши CV, которые вы отправляете везде, на поиски работы. pour la recherche. Звоните, отправляйте CV, пусть Бог даст руку свою, пусть Бог благословит, чтобы был успех. Que Dieu Я vous говорю donne успех в этом деле во имя Иисуса Христа. Я говорю успех в этом деле во le имя Иисуса succès Христа. au nom de Jésus-Christ. И всякое орудие, Et tout поднятое против тебя, не будет успешным. contre toi, ne- Всякий язык, который будет тебя обвинять, Бог стоит за тобой, за тебя. Бог за тебя стоит. Не бойся. Стой в вере. Верь Богу. demeure dans la foi. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. И напоминаю, что в эту пятницу у нас будет именно собрание поклонения. Et je répète que ce vendredi. dimanche, Vendredi. nous allons avoir le culte d'adoration. Поэтому, пожалуйста, я приглашаю всех вас, приходите, будем вместе поклоняться Господу. Tous venez, nous allons Найдите это время, пожалуйста, только час. Приходите вместе поклоняться Господу. Это так важно, так хорошо. c'est important. Аминь. Amen. Когда мы поклоняемся, мы обновляемся, дорогие. Не всегда есть возможность сами дома поклоняться. Не всегда есть возможность. Но когда мы приходим сюда, мы как-то отвлекаемся от всего, мы все оставляем. Мы фокусируемся на этом. Просто и мы вместе Que ensemble, и поклоняемся et Господу. nous adorons Dieu. Аминь. Amen. Поэтому приглашаю всех вас. И следующее воскресенье напоминаю, что будет у нас общецерковное богослужение. Et je répète encore, le dimanche prochain, nous allons avoir В 10:30 у нас молитва. à 10h30, il y a la prière qui commence dans la petite chambre. И в 11 у нас À 11h, общецерковное богослужение начинается c'est здесь. le culte dominical. Поэтому qui va фактически commencer. наше собрание начинается в 10:30. Et voilà pourquoi notre culte commence à 10h30. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. дорогие, Бог любит вас. Dieu vous aime. Люблю вас. Je vous aime. Дорожу вами. Je vous valorise. И даже если у вас какие-то сражения, не Même si сдавайтесь. vous avez des combats, ne vous Не rendez pas. сдавайтесь. Аминь. Верьте Богу. Croyons en Те, которые Dieu. с нами онлайн были, Ceux qui étaient avec nous en ligne, или те, которые будут позже смотреть, et bien ceux qui vont regarder par la suite, любим вас. Благословляем ваши дома. Благословляем вас. Спасибо, что вы с нами сегодня merci были. que vous étiez avec nous. Спасибо, вы находите время быть с нами. Merci que vous trouvez ce temps d'être avec nous. Дорожим этим, ценим. Et nous valorisons cela. Пусть Бог благословит, хранит вас. Et que le Seigneur vous bénisse, qu'il С vous миром Божьим всем. avec la paix. Amen. Nous sommes tous. Amen. Аллилуйя, дорогие. Alléluia, bien-aimés. Напоминаю вам, что 12 июля будет марш Иисуса. Le 12 Июль juillet, месяц, июль. de 12 juillet, Марш nous avons la Иисуса. marche Там информация de есть, Jésus. пожалуйста. L'information Это будет tableau. суббота. Планируйте так, когда все христиане города, C'est un samedi. quand независимо les какая chrétiens церковь, независимо, мы все собираемся вместе. viendront ensemble. И идем, это идет шествие по городу. Et nous allons marcher.
Gente, tamupayo, mpraslavляем, транспаранты. Все, пожалуйста, планируйте быть. 12 июля. Le 12 juillet. Amen. Amen. То есть просто пишите в календаре. Если по работе можно отправиться, пожалуйста, чтобы мы могли быть больше нас, чем мы показываем также свою силу, что мы есть в этом городе. Si vous pouvez travailler, Amen. demandez quand vous donnez un congé pour que nous soyons tous ensemble. Amen.